Король наш Карл, великий император. Провоевал 7 лет в стране испанской. Весь этот горный край до моря занял. Взял приступом все города и замки. Поверг их стены и разрушил башни. Не сдали только Сарагосу мавры. Марсилий не Христ, там царит всевластно. Чтит Магомета, Аполлона славит. Но не уйдет он от господней коры. Однажды в зной Марсилий Сарагоский пошел искать прохлады в сад плодовый. И там прилег на мраморное ложе. В круг, мавры. 1020 их и больше. Он герцогам своим и графам молвит. Узнайте, господа, о нашем горе. Карл император нам грозит разгромом. Пришел из милой Франции он с войском. А у меня нет силы для отпора. И не хватает мне людей для боя. Совет подайте, мудрые вельмоши. Как избежать мне смерти и позора? В ответ ему язычники, ни слова. Не промолчал лишь Бланкандрен Вольфанский. Блистал меж мавров Бланкандрен умом. На поле битвы был боец лихой. Советом рад Синьеру был помочь. Он говорит. Оставьте страх пустой. Отправьте к Карлу гордецу послов. Клянитесь другом быть ему по гроб. Пошлите в дар ему медведей, львов. Псов, соколов линял их 10 сот. Верблюдов, мулов с золотой казной. Что не свезут и 50 возов. Наемникам пускай заплатит он. Довольно нас он разорял войной. Пора ему вернуться в Ахен вновь. Скажите, что в Михайлов день святой. Там примите и вы завет Христов. И Карлу честным станете слугой. Захочет он заложников, пошлем. Хоть 20 их отправим в стан его. Не пожалеем собственных сынов. Пошлю я первый на смерть своего. Уж лучше там им положить живот. Чем нам утратить славу, земли, кровь. И побираться с нищенской суммой. Язычники в ответ. Совет хорош. Воскликнул Бланкандрен. Моей десницей. И бородой, что мне на грудь спустилась. Я вам клянусь, французы лагерь снимут. Во Францию уйдут, в свой край родимый. И разбредутся по родным жилищам. Карл Вахен, град свой стольный, возвратится. Дождется дня святого Михаила. Отпразднует его, но сроки минут. А он о нас словечко не услышит. Горячее в гневе лют король спесивый. С плеч голову заложникам он снимет. Но лучше уж им головы лишиться. Чем потерять нам край испанский милый. Да горе мыкать, как бездомным нищим. Язычники в ответ. Он прав, как видно. Совет Марсилий распустил тогда. К нему Кларин из Балагета звон. Эстрамарен и Эдрапен спешат. И Приамон, и Бородач Гарлан. С Магеем дядей Машини Смельчак. Мальбен Заморский, Жоуни и Силач. И Бланкандрен, что мастер речь держать. Марсилий всем злодеям так сказал. Отправьтесь к Карлу спешно, господа. Он осаждает Кордову сейчас. Несите ветвь масличную в руках. Смирение и дружелюбие знак. Коль с королем вы точка примирите нас. Я серебра и золота вам дам. Земель, феодов, всякого добра. Они в ответ. Заслужим, государь. Тогда совет Марсилий распустил. Сказал вассалам. Доброго пути. Пора вам наломать ветвей солив. И ехать Карла короля просить. Чтоб нас он бога ради пощадил. Не минет месяц, как во след за ним. Явлюсь я с 1000 людей моих. Пусть Карл велит их и меня крестить. И буду я ему слугой всю жизнь. А коль нужны заложники, дадим. Воскликнул Бланкандрен. То нам сроки. Велит привесть Марсилий мулов белых. Король сватинский в дар прислал их 10. На каждом золоченая уздечка. Послы в серебряные седла сели. И в руки взяли по масличной ветви. Злодеи к королю французов едут. Ему от козни их не уберечься. Карл император радостен и горд. Взял Кордову он штурмом, башни снес. Баллистами своими стены смел. Рать отделил добычей большой. Оружием, золотом и серебром. Язычников там нет ни одного. Кто не убит в бою, тот окорещен. Сидит в саду плодовом наш король. При нем Роланд и Оливье барон. Спесивец Ансис, и дук Самсон. И Жофруа, Анжу его эфиот. В сражениях знамя Карла он несет. Жирин, Жири, бойцов отборных сан. Всего 15 000 храбрецов. Одни расселись на шелках ковров. Другие в зерне играют за столом. Кто стар, склонен над шахматной доской. Кто юн, потешным боем увлечен. Там, где цветет шиповник, под сосной. Поставлен золотой чеканный трон. Карл, Франции король, сидит на нем. Седоволос он и седобород. Прекрасен станом, величав лицом. Издалека узнать его легко. Сошли с коней послы, узрев его. Как должно, отдают ему поклон. Вот первым Бланкандрен заговорил. Он молвит Карлу. Пусть вас Бог хранит. Преславный Бог, кого должны мы чтить? Король Марсилий вам сказать велит. Он понял, что закон ваш благ и чист.
и предлагает вам дары свои. Верблюдов, львов, медведей, псов борзых. До 1000 линялых ловчих птиц. Пришлет на мулах столько он казны, чтоб 50 возов не уместить. У вас довольно будет золотых, чтоб заплатить наемникам своим. Немало лет у нас вы провели. Пора уже вам в Ахен ваш уйти. Во след туда придет мой господин. Воздел наш император руки ввысь. Чело в раздумье дало опустил. В раздумье кару не поднимал чела. И долго, в землю взор вперив, молчал. Ответ любил он взвесить не спеша. Потом сурово глянул на посла. И так промолвил. Речь твоя красна. Но ваш Марсилий, мой заклятый враг. Какую можешь ты поруку дать? Что не солгали мне твои уста, Заложников дадим, ответил Мавр. Найдем вам хоть десяток их, хоть два. Их к вам отправят первые меж нас. Пошлю и сам я сына хоть на казнь. Вернитесь в Ахен, в свой дворец, назад. Король мой в день спасения на водах. В Михайлов день, к вам явится туда. И в ваших богом созданных ключах. Вас примет, как сказал, закон Христа. Дай бог ему спастись. Воскликнул Карл. Прекрасен день, закат огнем горит. В конюшню белых мулов отвели. Карл приказал в саду шатер разбить. 10 послов в нем поместил. 12 добрых слуг приставил к ним. Проспали там посланцы до зари. Встал Карл с рассветом, в церковь поспешил. Все утро у святой обедни был. Потом в саду сел под сосной в тени. И звать баронов на совет велит. Он не привык вершить дела без них. Карл император под сосной высел. Сошлись к нему бароны на совет. Турпин архиепископ, Дукажье. С племянником Анри Ришар, что сет. Граф Аселин, гасконский удалец. Жирин, Тиба из Реймса и Жерия. Пришел Тиба Милан, его кузин. И граф Роланд явился им во след. С ним знатный и отважный Оливье. За 1000 собралось человек. Пришел и Ганелан, предавший всех. Сазит тот стал причиной многих бед. Промолвил император Карл. Бароны. Прислал послов Марсилий Сарагоский. Он мне сулит дорог богатых много. Верблюдов и медведей, львов и гончих. Да соколов линялых 1000. Да золотой казны на мулах столько. Чтоб ее 50 возов наполнить. Взамен он просит, чтоб домой ушел я. Прибыть клянется в Ахен вслед за мною. Он примет там крещение святое. И в Лен от нас свой край получит снова. Но, может быть, он обмануть нас хочет. Французы молвят. Будем осторожны. Король умолк. Он все сказал совету. Но не одобрил граф Роланд той речи. Поднялся с места. Карлу стал перечить. Он говорит. Марсилию не верьте. 7 воюем мы в испанских землях. Камеблинопль добыл я вам в сражениях. Завоевал Эпину и Вальтерну. Взял Балагет, Севилью и Туделу. Марсилий же и раньше был изменник. Прислал он к вам 15 мавров прежде. Из них нес каждый по масличной ветви. Вели они пред вами речи те же. Просили также вы у нас совета. И мы, глупцы, поверили их лести. Послали вы 2 ваших графов смелых. Базана и Базелия, к неверным. Марсилий их Вальтилии казни предал. Как встарь, арабов без пощады бейте. Ведите рать на Сарагосу крепость. Под нею стойте хоть до самой смерти. Но отомстите за послов злодею. Карл император головой поник. Нет бороду и теребит усы. Племяннику ответить не спешит. Не промолчал лишь Ганелан один. Поднялся с места, на ноги вскочил. И королю бесстрашно говорит. Поверьте не Роланду, он кичлив. Не мне, не прочим, а ушам своим. Желает заключить Марсилий мир. Вам руки в руки, как вассал, вложить. И в Лен у вас Испанию просить. И в нашу с вами веру перейти. Кто вас к отказу пробует склонить, тот ни во что не ставит нашу жизнь. Не слушайте вы тех, кто горделив. Лишь мудрость вами пусть руководит. Встает Неман, он седовлас и стар. Но самый славный при дворе вассал. Он молвит королю. Разумен граф. Благо и совет он подал вам сейчас. Не надо просьбу Мавра отвергать. Войну король Марсилий проиграл. Его твердыни вы сожгли дотла. Баллисты ваши их смели во прах. Он потерял и рать, и города. Пощады просит ныне он у вас. И вам ему грешно ее не дать. Должны вы отрядить к нему посла. Коли он готов заложников прислать. Великую войну кончать пора. Французы восклицают. Герцог прав. Прошу, бароны, дайте мне совет. Кого послать к Марсилию теперь? Сказал Неман. Дозвольте ехать мне. Прошу у вас перчатку я и жезл. Король в ответ. Вы здесь умнее всех. Клянусь седой бородой моей. Вас ни за что не отпущу в отъезд. Пока вас не зовут, извольте сесть. Бароны, я от вас совета жду. К
кого послать к Марсилию могу?» Роланд промолвил. «Я отправлюсь в путь». Граф Оливье в ответ. «Не быть тому. Надоело ли вы, ваш нрав не в меру крут. Вы ссору там затеете, страшусь. Коль королю угодно, я пойду». «Молчите оба!» — крикнул Карл ему. «Ни одного из вас не отпущу. Усами вам и бородой клянусь. Посла из Перов я не изберу». Французы стихли и молчат вокруг. Тогда Турпин из Реймса с места встал. Он говорит. «Нельзя баронов слать. 7 лет они воюют этот край. Хлебнули горе и лишений всласть. Жезл и перчатку мне прошу вас дать. Я ваш ответ доставлю маврусам. Да погляжу, каков наш враг с лица». Король прикрикнул на него в сердцах. «Сесть на ковер приказываю вам. Извольте, коль я не спросил, молчать», — сказал король. «Отважные бароны. Меж вами укажите мне такого, кто быть послом к Марсилию достоин». Роланд ответил. «Ганелон, мой отчим. Французы молвят. Он на это годен. Посла меж нас вы лучше не найдете». Тут стало страшно графу Ганелону. Он плащ, подбитый горностаем, сбросил. Остался только в шелковом камзоле. Лицом он горд, сверкают ярко очи. Широкий в бедрах стан на диво строен. Граф так хорош, что пэры глаз не сводят. Роланду молвит он. «Безумец злобный. Известно всем и так, что я, твой отчим. Из-за тебя к Марсилию я послан. Но коль вернуться мне Господь поможет. Тебе за все воздам я так жестоко, что будешь ты меня до смерти помнить». Роланд в ответ. «С ума свела вас гордость. Все знают, что не страшны мне угрозы. Кто всех мудрей, тот быть послом и должен. Но я вас заменю, коль Карл позволит. Мне, — молвил Ганелон, — ты не замена. Тебе я не сеньер, а ты не линник. Мне отдал император повеление. В град Сарагосу к маврам я поеду. Наделаю безумств я у неверных, чтоб отвести хотя бы немного сердце». Роланд услышал, закатился смехом. Роландов смех услышал Ганелон. От злобы сердце у него зашлось. Едва без чувств не пал на землю он. И молвит графу. «Знай, я не друг твой. Ты виноват, что избран я послом. Я, перед вами, праведный король. Исполнить вашу волю я готов». Карл говорит. «Сердиться вам грешно, точка. Я вижу, к маврам надо ехать мне. Кто послан к ним, тому возврата нет. Король, на вашей я женат сестре. Красавец сын у нас родился с ней. То, Балдуин, он будет удалец. Я вас прошу ему отдать мой лен. А мне уж сына не видать вовек. Не в меру нежны вы, король, в ответ, точка. Пора вам ехать, раз я повелел». Король сказал. «Приблизьтесь, Ганелон. Чтоб жезл с перчаткой вам вручить я мог. Вы слышали, избрали вас послом». Граф говорит. «Роланд всему виной. Он будет ненавистен мне по гроб. Я враг и Оливье, с кем дружит он. И пэром вашим, любящим его. Бросаю им при вас я вызов свой». Король в ответ. «Умейте вашу злость. Пойдете вы, раз приказал король. На смерть пойду я, как Базан пошел. И с ним Базили, брат его родной». Король снимает правую перчатку. Но скрыться рад бы Ганелон подальше. Перчатку он берет, роняет на земь. Все молвят. «Что же будет, о создатель? Посольство это нам сулит несчастье. Увидим», — Ганелон им отвечает. «Дозвольте ехать», — молвил Ганелон, точка. «Пора мне в путь, как требует мой долг». Король ответил. «С вами я и Бог». Затем посланца осенил крестом. Жезл протянул ему, вручил письмо. Граф Ганелон ушел в шатер к себе. Весь воинский припас пересмотрел. Облегся в наилучший свой доспех. Золотые шпоры на ноги надел. К бедру привесил добрый меч Морглес. Сел на тажбрю на скакуна затем. Остремя подал дядя Гюннемир. В круг рыцари стоят в слезах, в тоске. Все молвят. «Граф, послали вас на смерть. Давно вы состоите при дворе. Считают вас бароном славным здесь. Того, кто вас послом избрать посмел. Сам Карл не защитит, не минет месть. Вас граф Роланд был должен поберечь. Ведь родом вы столь знатный человек. Мы все поедем, граф, за вами вслед. Бог упаси». Им Ганелон в ответ, точка. «Погибнуть лучше одному, чем всем. Как будете опять в родной стране? Вас клоняться прошу жене моей. И Пенабелю. Он мой друг и пэр. И Балдуину. Я ему отец. Он ваш сеньер, его покинуть — грех. И поскакал дорогою своей. Вот граф в тени олив высоких скачет. С ним рядом сарацинские посланцы. Нарочно Бланкандрен позадержался. Беседу мавр заводит ловко с графом. И говорит ему. Дивлюсь я Карлу. Апулию с Калабрией он занял. Смирил он за соляным морем англов. Петру святому дань платить заставил.
Но для чего пришел он в земли наши? Ответил граф. Так, видно, он желает. С ним не под силу никому тягаться. Араб сказал. Французы благородны. Лишь те из вас, вельмож французских, злобны. Кто Карла подстрекает на раздоры? Зря и его, и весь народ тревожит. Граф отвечает. Нет у нас подобных. Один Роланд себе позора хочет. Скрывался раз король в тени от зная. Его племянник в панцире подходит. Он только что разграбил Каркасону. Румяный яблок Карлу он подносит. Вот так же, государь. Он дяди молвит. Я поднесу вам разом все короны. Укоротить ему пора бы норов. Он каждый день рискует головою. Убить его, и прекратятся войны. Жесток Роланд. Воскликнул Сарацин. Уже ли он хочет всех поработить? И страны все завоевать решил. Где рать ему для этого найти? Ответил Ганелан. Французы с ним. Они ему верны, и он им мил. Он не жалеет золота для них. Им брони, мулов, шелк, коней дарит. Готов он сделать все, что Карл велит. Хоть до востока покорить весь мир. Так ехали араб и Ганелан. Пока не поклялись друг другу в том, что им Роланд заплатит головой. Вот в Сарагосу прискакал посол. Сошел с коня Утиса, пред дворцом. Стоит там под сосной, в тени, престол. Парчой Александрийской у слонон. Сидит король Испании на нем. Арабов 20 000 вокруг него. Но слова вслух не вымолвит никто. Всем новости услышать не втерпешь. Тут входят Бланкандрен и Ганелан. Вот Бланкандрен к престолу подступил. С послом перед Марсилием стоит. И молвит. Пусть вас Магомед хранит. И Аполлин, которого мы чтим. Я вашу волю Карлу изложил. Но лишь воздел в ответ он руки ввысь. И Бога восхвалил от всей души. К вам этот граф французский послан им. Он знатен и у короля в чести. Пусть скажет, что привез войну и мир. Послу Марсилий молвил. Говори. Ответ успел обдумать Ганелан. И речь повел, как человек с умом. Не в первый раз он был уже послом. Он говорит. Пусть вас хранит Господь. Преславный, чтимый всеми нами Бог. Вам объявляет Карл, владыка мой. Коль примите святой закон Христов. Даст в лен вам пол Испании король. А коль не согласитесь вы на то. Схватить вас и связать прикажет он. Вас в стольный Ахен увезут потом. Там вынесут вам правый приговор. Там ждут вас суд, и гибель, и позор. Пришел король арабский в гнев большой. Дрот златоперый над послом занес. Но удержал его синклит вельмож. В лице Марсилий изменился разом. Он потрясает дротом над посланцем. Граф это видит, меч рукой хватает. Его из ножен вынул на 2 пальца. И говорит. Ты светел и прекрасен. Пока тобой, мой меч, я припоясан. Наш император про меня не скажет. Что смерть один я принял в чуждом крае. Со мной погибнут лучшие из мавров. Кричат арабы. Развести их надо. Синклит вельмож Марсилия унял. Король арабский сел на трон опять. И Аль-Галиф воскликнул. Так нельзя. Дрот на посла заносите вы зря. Вы не грозить должны ему, а внять. Промолвил граф. Стерплю обиду я. Но не заставит замолчать меня. Все золото, что в ваших есть краях. Все, чем богаты суша и море. То, что услышал я от короля. Его врагу скажу я, не чинись. На землю шубу сбросил граф с себя. На ней парчой укрыты соболя. И Бланкандрен спешит ее поднять. Лишь меч посол не разрешает взять. Рукою правой сжал он рукоять. Вот смелый рыцарь. Мавры говорят. К Марсилию подходит Ганелан. И молвит. Зря вас обоила злость. Велит сказать вам Франции король. Чтоб обратились вы в закон Христов. В лен даст вам полстраны испанской он. А полстраны Роланд себе возьмет. Ваш соправитель будет крут и горд. А коль вам не по нраву мир такой. На Сарагосу Карл пойдет в поход. Прикажет вас схватить, связать силком. И пстольный Ахен увезет с собой. Вас не посадят в доброе седло. Не повезут вас мул, лошак или конь. На кляче вы поедете верхом. А в Ахене проститесь с головой. Вот что вам пишет император мой. Сказал, и мавру протянул письмо. Король Марсилий яростью охвачен. Печать ломает, воск бросает на земь. Письмо прочел он, говорит арабам. Мне пишет Карл, французский император. Свои обиды он припоминает. Базелия убил я и Базана. В горах Альтельских я их предал казни. Велит он, коль хочу в живых остаться. К нему отправить Аль-Галифа дядю. Не то я Карлу ненавистен стану. Тут королевич голос возвышает. Отцу он молвит. Нас срамит посланец. Пусть он за это жизнью нам заплатит. Проститься с нею я его заставлю. Граф это слышит, меч свой обнажает. Встал под сосну, к стволу спиной прижался.
Марсилий встал, пошел в плодовый сад. Знатнейшие из мавров вслед спешат. Принц Джурфали пришел на зов отца. Там Аль-Галиф, он дядя короля. Там Бланкандрен, чья голова седа. Он молвит. Не позвать ли нам посла? Ведь он поклялся мне стоять за нас. В ответ Марсилий. Пусть придет сюда. Вот за руку привел француза мавр. Они перед Марсилием стоят. Измену замышляют сообща. Граф Ганелан, сказал послу Марсилий. Вы были мной обижены безвинно. Я дротом вас в сердцах убить грозился. Дарю зато вас мехом соболиным. Он мною куплен за 500 ливров. Такой подарок возместит обиду. Приму с охотой. Ганелан воскликнул. Точка. Пусть Бог за это вам воздаст старицей. Марсилий молвил. Граф, поверьте мне. Нам ум и доблесть ваши по душе. О Карле я вас расспросить хотел. Ведь он уж старый прожил долгий век. Ему, как я слыхал, за 200 лет. Завоевал столь много он земель. Столь много отразил щитом мечей. Столь многих разорил он королей. Когда ж свой нрав уймет он наконец? Карл не таков посол ему в ответ. Точка. Вам скажет каждый, кто его узрел. Что мир не видел воина смелей. Слов в языке людском достойных нет. Чтобы воздать ему хвалу и честь. Не рассказать мне вам, каков он есть. Так щедро от Творца он взыскан всем. Чем с ним расстаться, лучше умереть. Король сказал. Не взять мне в толк никак. Ваш государь и старый седовлас. Ему за 200 лет, как я слыхал. В поход водил он войско много раз. На нем отстрел и копий много ран. Он разорил войной много стран. Когда же он наконец уймет свой нрав? Не быть тому, покуда жив Роланд. Наихрабрейший под луной вассал. И Оливье, его лихой собрат. И Перы, коих чтит и любит Карл. При них 20-тысячная рать. Спокоен Карл, ему неведом страх. Язычник молвит. Не возьму я в толк. Стар государь ваш и седоволос. Лет 200, как я слышал, прожил он. И много королевств покорено. Отстрел и копий много ран на нем. И много стран он разорил войной. Когда же он наконец свой нрав уймет? Не быть тому, пока Роланд живет. Вассал наихрабрейший под луной. И Оливье, лихой собрат его. И Перы, коих возлюбил король. И с ними 20 000 их бойцов. При них не страшен королю никто. Любезный граф король послу сказал. Народ мой многочисленный и удал. В 400 сберу я 1000 рать. А с ней могу отпор французам дать. На это не надейтесь, молвил граф. Вы зря свои погубите войска. Нет, подчинитесь голосу ума. Французам нужно дать такую дань. Чтоб кругом голова у них пошла. Заложников 1-2 послать. Во Францию пусть возвратится Карл. А позади оставит арьергард. Отдаст его Роланду подначил. Учтивый Оливье с ним будет там. Они погибнут, в том ручаюсь вам. Карл спесь свою забудет навсегда. И побоится с вами воевать. Любезный граф спросил посла Марсилий. Как сделать, чтоб Роланд лишился жизни? Ответил граф ему. Король, внемлите. Как только вступит Карл в ущелье Сизы. Он арьергард оставит у Теснины. В нем будут граф Роланд неустрашимый. И Оливье, собрат его любимый. Даст подначил король им 20 000. На них 100 000 ваших мавров двиньте. Пускай французы первый натиск примут. И понесут урон немалый в битве. Хоть и потерпят большие сарацины. А вы затем начните бой вторично. В одном из двух Роланда смерть не минет. Великое деяние вы свершите. Жить будете до самой смерти в мире. Коль сможете Роланда погубить. Без правой Карл останется руки. Коль войско Перов истребите вы. Вновь Карлу не найти бойцов таких. Во Франции наступит вечный мир. Мавр обнял графа, поблагодарил. Повел смотреть сокровища свои. Сказал король. Мы речи тратим зря. Совету без доверия грош цена. Клянитесь же Роланда нам предать. Посол сказал. Охотно клятву дам. Морглес он взял, поклялся на мощах. Их в рукоять меча он вделал в сталь. Слоновой кости там стоял престол. Кладет Марсилий книгу на него. Записан Тирваганов в ней закон. Поклялся сарацин на книге той. Что если в арьергард Роланд пойдет? Всю рать арабы разом двинут в бой. Чтоб ускользнуть от смерти граф не мог. Да будет так. Промолвил Ганелан. Язычник Вальдабран пришел туда. Марсилия воспитывал он в сталь. С веселым смехом он послу сказал. Вот меч, нигде такого не сыскать. За рукоять я 100 червонцев дал. Его примите, граф, приязни в знак. Сгубить Роланда пособит и нам. Добейтесь, чтоб он в арьергард попал. Ответил Ганелан. Да будет так. Облобызал язычников уста. Язычник Климарин подходит к ним. Послу с веселым смехом говорит.
Вот шлем, нигде такого не найти. Дарю его, чтоб был наш враг убит. Чтоб мы могли Роланда посрамить. Да будет так. Посланец подхватил. И с ним облобызался сарацин. Подходит королева Брамимонда. И молвит графу. Вы мне милы очень. Вас хвалят все, и муж мой, и вельможи. Жене свезите две богатых броши. На них немало аметистов добрых. И все богатства Рима их не стоят. Ваш император не видал подобных. Взял граф и сунул их в сапог глубоко. Марсилий казначея подозвал. Готова ль дань для Карла, Мальдуа? Ответил тот. Погружена казна. 700 верблюдов с нею шлем мы в дар. Заложников получит 20 Карл. Король Марсилий Ганелона обнял. И молвит. Нет мудрей, чем вы, барона. Молю вас вашей верою святою. За нас и впредь, как ныне, верно стойте. Не пожалею я для вас сокровищ. Дам 10 мулов, золотом груженных. И столько ж буду слать вам ежегодно. Вот вам ключи богатой Сарагосы. Вы их вручите королю с поклоном. Роланда прикрывать назначьте войско. Я повстречаюсь с ним в ущельях горных. И мы тогда на смертный бой сойдемся. Ответил граф. Нельзя мне медлить дольше. Сел на коня и в путь помчался снова. Путь император к Франции направил. Стал по дороге лагерем под Гальной. Разрушен этот город был Роландом. 100 лет потом там не селились мавры. Ждет Карл вестей от своего посланца. И дани от испанских басурманов. С зарей, едва лишь солнце показалось. Граф Ганелон въезжает в лагерь Карла. Чуть свет наш император с ложа встал. Он в церкви в обедне побывал. Сел на траву у своего шатра. При нем Роланд и Оливье Вассел. Неман и прочих рыцарей толпа. Предатель Ганелон пришел туда. Коварно речь повел издалека. Храни вас Бог. Он королю сказал точка. Вот здесь ключи от Сарагосы вам. А вот и мной полученная дань. Заложников для вас я 20 взял. Король Марсилий просит не серчать. Что он вам Аль-Галифа не прислал. 400 тысяч мусульман. Все в панцирях и крепких шашаках. Черн с золотом на их стальных мечах. Уселись с Аль-Галифом на суда. Чтоб таинство крещения избежать. Но не пришлось отплыть, я видел сам. И на 4 мили корабля. Как налетели шторм и ураган. Погибли Аль-Галиф и с ним вся рать. А будь он жив, он был бы здесь сейчас. Клянется вам Марсилий Басурман. Что месяц не пройдет еще сполна. Как явится он в наш французский край. Воспримет там святой закон Христа. Вам руки в руки вложит, как вассал. И в лен возьмет Испанию от вас. Король воскликнул. Господу хвала. А вам не пожалею я наград. Трубят французы в трубы и рога. Садятся на коней, покинув стан. В дорогу к милой Франции спешат. Великий Карл Испанию разграбил. Разрушил города и занял замки. Он мнит, что время мирное настало. И едет к милой Франции обратно. Вот стяг его Роланд на землю ставит. С холма взметнулось грозно к небу знамя. Вокруг стоят французские палатки. Меж тем в ущельях сарацины скачут. На них стальные панцири и латы. Все в шлемах, припоясаны мечами. На шее щит, копье в руке зажато. В засаду сели мавры в горной чаще. 400 тысяч там собралось. Увы, французы этого не знают. День миновал, на землю ночь спустилась. Могучий император сон увидел. У входа он стоит в ущелье Сизы. Зажал копье из ясеня в деснице. Но за копье граф Ганелон схватился. Потряс его и дернул, что есть силы. Взвились обломки древка к небу вихрем. А Карл все спит, не может пробудиться. Потом ему привиделось во сне. Что он в капелле Ахинской своей. Рвет правое плечо ему медведь. Вдруг мчится леопард с вершин Арден. На Карла прянул он, разинув зуб. Но из дворца проворный пес приспел. От короля он отогнал зверей. Медведю ухо правое изел. За леопардом кинулся затем. Великий бой. Кричат французы вслед. Хоть и не знают, кто одержит верх. А Карл все спит. Проснуться мочи нет. Ночь минула, заря, алия, встала. Рога и трубы оглашают лагерь. Пред войском Карл Великий гордо скачет. Бароны, вопрошает император. Тесные ущелья здесь и крутые скалы. Кого бы нам оставить в арьергарде? Граф Ганелон ему в ответ. Роланда. Мой посынок, храбрейший из вассалов. Услышал Карл, на графа гневно глянул. И говорит ему. Вы, сущий дьявол. Вас злоба неизбывная снедает. А кто пойдет дозором перед ратью? Граф Ганелон сказал. Аж я дачанин. Надежнее вы не найдете стражи. Роланд узнал, куда он отрежен. Заговорил, как рыцарь и барон. Большое вам спасибо, очень мой. Что я назначен прикрывать отход. Не потеряет Франции король. Пока я жив, коня ни одного.
За каждого из вьючных лошаков. За каждого из мулов и ослов. Взыщу я плату с недругов мечом. Я это знаю, молвил Ганелан. Узнал Роланд, что варьергард назначен. И о чему промолвил в гневе страшном. Ах, подлое отродье, ах, предатель. Ты думаешь, я уроню перчатку? Как ты свой жезл, на землю перед Карлом? Роланд воскликнул. Праведный король. Я вас прошу, мне лук вручите свой. Уж я не заслужу упрека в том, что перед вами уронил его. Как сделал это Ганелан с жезлом. Наш император Карл поник челом. Нет бороду и крутит ус рукой. Но удержать никак не может слез. Неман вслед за Роландом держит речь. Вассала нет славнее при дворе. Он молвит королю. Слыхали все? Какой пришел Роланд великий гнев. Он с арьергардом остается здесь. И заменить его нельзя никем. Ему ваш лук вручите поскорей. Дружины дайте лучшее из всех. И лук Роланду Карл принять велел. Роланду молвит император Карл. Племянник милый, вот вам мой наказ. Возьмете выпал войска, подзначил. С ним никакой вам не опасен враг. Роланд ответил. Да не будет так. Свой род не посрамлю я никогда. Лишь 20 000 мне прошу вас дать. Ведите с миром остальных в наш край. Пока я жив, никто не страшен вам. Роланд сидит на боевом коне. При нем его товарищ Оливье. За ними едут храбрый граф Жирин. Жирин, Атон, Асторий, Беранже. И Ансис, чья непомерна спесь. Старик Жерар из Русильона здесь. И славный герцог Удалец Гихи. Турпин сказал. Не отставать не след. Иду с Роландом подхватил Готье. Ведь я его вассал. Он дал мне лен. Ушло их 20 000 человек. Зовет к себе Роланд Готье и Айлена. Возьмете вы французов 10 сотен. Займите все ущелья и высоты. Чтоб император не понес урона. Готье в ответ. Исполню все, как должно. Взял он с собой французов 10 сотен. И занял все ущелья и высоты. Откуда враг ударить не захочет. 700 мечей он встретит обнаженных. Король Альмар Бельфернский в час недобрый. Даст нынче бой Готье с его дозором. Хребет высок, в ущельях мрак царит. Чернеют скалы в глубине теснин. Везде идут французские полки. На много миль разносятся шаги. Вот уж они до Франции дошли. Гасконь, владение Карла, впереди. Припомнились родные земли им. Невест и жен припомнили они. Сбегают слезы по щекам у них. Но больше всех великий Карл скорбит. Племянник им оставлен позади. Не плакать с горя у него нет сил. В чужой земле 12 пэров встали. И 20 000 рыцарей отважных. Ни бой, ни смерть им не внушают страха. Во Францию спешит наш император. Рвет бороду и месишно плачет точка. Лицо плащом в уныние прикрывает. Старик Неман коня конь с Карлом скачет. Он молвит королю. Что вас печалит? Король ему в ответ. Вопрос ваш празден. Я так скорблю, что не могу не плакать. Граф Ганелан погубит войско наше. Мне нынче в ночь явил видение ангел. Сломал копье мне Ганелан предатель. Он варьергард определил Роланда. В чужой земле племянник мной оставлен. Беда, коль он умрет. Ему нет равных. Сдержать не может слез великий Карл. С ним плачет вся стотысячная рать. Его и всех французов мучит страх. Что Ганелоном предан граф Роланд. Богатые дары предатель взял. И серебро, и злато, и шелка. Коней, верблюдов, мулов, львов, собак. 3 дня Марсилий подданных скликал. Все званы, герцог, Альгалев и князь. Эмир, барон, и Альмасар, и граф. 400 000 он собрал. Рокочет в Сарагосе барабан. На башне дол Магомед падет. Чтоб все могли к нему с мольбой воззвать. В седло садится войско басурман. И вот уж по Сердонии мавры мчат. И виден им уже французский стяг. 12 пэров с войском ждут врага. И бой ему не побоятся дать. Племянник короля летит вперед. Вскачь гонит мула, древком бьет его. Марсилию со смехом молвит он. Не раз я вам служил своим мечом. Для вас претерпевал и труд, и боль. Одерживал победы над врагом. Прошу вас даровать мне первый бой. Роланда я сражу своим копьем. Коль Магомед захочет мне помочь. Испанию мы отвою им вновь. От Дюристана до Асприйских гор. Устанет Карл, откажется от войн. И проживете в мире век вы свой. Племяннику перчатку дал король. Взял тот перчатку с дядиной руки. Марсилию спесиво говорит. Пресветлый государь, ваш дар велик. 12 мне соратников нужны. Чтобы 12 пэров перебить. На зов явится Фальзарон спешит. Марсилию он братом был родным. Племянник, вы пойдете не один. Готов я вместе с вами в бой вступить. Мы арьергард французов разгромим. Не суждено же вы им уйти. Вторым подъехал Корсели туда.
душа Бербера этого черна. Но он лихой вассал, и смел в речах. И храбрость ценит выше всех богатств. С ним Мальприми, чья родина Бриган. Он бегает быстрее скакуна. Марсилии он громко закричал. Отправиться готов я в Ронсиваль. Роланд погиб, коль с ним я встречусь там. Вот Амиров лес балагетом чит. Он станом строен и лицом красив. Спесиво он на скакуне сидит. Оружием похваляется своим. Он храбростью повсюду знаменит. Одна беда, он не христианин. Пред королем он встал и говорит. Прошу вас в Ронсиваль меня пустить. Коль встречу там Роланда, он погиб. Погибнут Оливье и Перы с ним. Постигнут всех французов смерть и стыд. Карл выжил из ума, он стар, чуть жив. Устанет скоро он войну вести. И мы вкусим в краю испанском мир. За речь Марсилий поблагодарил. Вот скачет Альмасар из Марианы. В Испании нет ни христя коварный. Пред королем он встал и начал хвастать. Дружину поведу я к Ронсивалю. Пойдет со мной 20 000 храбрых. Роланд погиб, коль с ним я повстречаюсь. Весь век о нем придется Карлу плакать. Вот скачет граф Торжес из Тортилозы. Его эфеот наследный этот город. Всех христиан сгубил бы он охотно. С другими он к Марсилию подходит. И молвит. Будьте, государь, спокойны. Наш Магомед сильнее Петра Святого. Коль вы ему верны, он вам поможет. С Роландом в Ронсивале мы сойдемся. Ему оттуда не уйти живому. Вы видите, как длинен меч мой добрый. Он скоро в щепы Дюрандаль расколет. Молва вам скажет, кто кого поборет. Мы победим французов в бранном споре. Карл не избегнет срама и позора. Носить корону не дерзнет он больше. Вот скачет и стремит в догонку прежним. Владеет этот сарацин Вальтерный. Кричит он громко королю неверных. Я в Ронсиваль смирить французов еду. Роланд погиб, коль там его я встречу. Погибнет Оливье, кто всех смелее. Предам я с ним 12 пэров смерти. Французский край навеки опустеет. Карл не найдет таким бойцам замены. Вот и Старган язычник подскакал. За ним Истрамарин, его собрат. Душа у них коварна и черна. Король сказал. Приблизьтесь, господа. Спешите по ущельям в Ронсиваль. Вести мне помогите в битву рать. Они в ответ. Исполним, государь. Роланд и Оливье погибнут там. Никто из пэров не уйдет от нас. Острые у нас клинки, крепка их сталь. Мы обагрим ее в крови врага. Умрут французы, Карл поднимет плач. Всю Францию наш меч добудет вам. А государь, велите бой начать. В плен попадет к вам император Карл. Вот Маргари Севильский подержает. Он землями до Казмарины правит. За красоту свою он мил всем дамам. Чуть поглядит ему в лицо любая. Не может от улыбки удержаться. Нет воина отважнее у мавров. Толпу он пред собою раздвигает. Марсилию кричит. Не опасайтесь. Я иду в Ронсиваль любить Роланда. И Оливье в живых я не оставлю. Израню всех 12 пэров насмерть. Вот меч мой с золотой рукоятью. Эмиром Прима был он мне подарен. Клянусь его окрасить кровью вражьей. Французов мы побим и обесславим. А император их, седой и старый. День изо дня от горя будет плакать. Не минет год, мы Францию захватим. Свои палатки в Сен-Дени поставим. Король ему поклоном отвечает. Вот и Шернобль манегрский лошадь шпорит. До пят свисает у него волосья. Играючи он больший груз уносит. Чем увести 7 вьючных мулов могут. В краю, откуда этот нехрист родом. Хлеб не родит земля, не светит солнце. Не льется дождь, не выпадают росы. Там черен даже каждый камень горный. Есть слух. Там у чертей бывают схватки. Шернобль воскликнул. Взял я меч свой добрый. Его окрашу в Ронсивале кровью. Я там Роланду заступлю дорогу. Будь я не я, коль на него не брошусь. Коль Дюрандаль я не добуду с бою. Французов мы побьем и опозорим. 12 пэров в сарацин уходят. 100-тысячную рать ведут с собою. Всем поскорей затеять бой охота. Все в бор идут и надевают брони. В доспехах сарацинских каждый мавр. У каждого кольчуга в 3 ряда. Все в добрых сарагосских шишаках. При венских прочных кованых мечах. При валенсийских копьях и щитах. Значок на древке, желт, иль бел, иль ал. Арабы с мулов соскочить спешат. На боевых коней садится рать. Сияет день, и солнце бьет в глаза. Огнем горят доспехи на бойцах. Скликают мавров трубы и рога. К французам шум летит издалека. Роланду молвит Оливье. Собрат. Неверные хотят на нас напасть. Хвала Творцу. Ему в ответ Роланд. Точка. За короля должны мы грудью встать. Служить всегда сеньеру рад вассал. Зной за него терпеть и холода. Крови за него ему отдать не жаль. Пусть каждый рубит нехристей с плеча. Чтоб не сложили песен злых про нас.
За нас, Господь, мы правы, враг не прав. А я дурной пример вам не подам. Граф Оливье взошел на холм крутой. Взглянул направо на зеленый дол. И видит. Войско сарацин идет. Зовет он побратима своего. Шум слышен в стороне испанских гор. Горят щиты и шишаки огнем. Французов ждет сегодня тяжкий бой. Всему виной предатель Ганелон. Он нас назначил прикрывать отход. Роланд ему в ответ. Он, очень мой. Я не позволю вам бранить его. Граф Оливье глядит на дол с холма. Вдали видна испанская страна. И сарацин несметная толпа. Везде сверкает золото и сталь. Блеск лад, щитов и шлемов бьет в глаза. Лес копий и значков над долом встал. Языческих полков не сосчитать. Куда ни кинешь взор, повсюду враг. Пришел в тревогу и смущение граф. Спустился поскорей с холма назад. Пошел к французам, все им рассказал. Промолвил Оливье. Идут враги. Я в жизни не видал такой толпы. 100 000 мавров там. При каждом щит. Горят их брони, блещут шишаки. Острые их копья, прочные их мечи. Бой небывалый нынче предстоит. Французы, пусть Господь вас укрепит. Встречайте грудью натиск сарацин. Французы молвят. Трус, кто побежит. Умрем, но вас в бою не предадим. Граф Оливье сказал. Врагов, тьму тем. А наша рать мало, сдается мне. Собрат Роланд, трубит и враг скорей. Чтоб Карл дружины повернуть успел. Роланд ответил. Я в своем уме. И враг не затрублю, насрам себе. Нет, я возьмусь за Дюрандаль теперь. По рукоять окрашу в кровь мой меч. Пришли сюда враги себе во вред. Ручаюсь вам, их всех постигнет смерть. Трубит и враг скорей, а друг Роланд. Король услышит зов, придет назад. Баронов приведет на помощь нам. Не дай Господь. Роланд ему сказал. Не стану Карла я обратно звать. Себе и милой Франции насрам. Нет, лучше я возьмусь за Дюрандаль. Мой добрый меч, висящий у бедра. По рукоять окрашу в крови булат. Враги себе во вред пришли сюда. Их всех постигнет смерть, ручаюсь вам. А друг Роланд, скорей трубит и враг. На перевале Карл услышит зов. Ручаюсь вам, он войско повернет. Роланд ему в ответ. Не дай Господь. Пускай не скажет обо мне никто. Что от испуга позабыл я долг. Не посрамлю я никогда свой род. Неверным мы дадим великий бой. Сражу я мавров 1700. Мой Дюрандаль стальной окрашу в кровь. Врага французы примут на копье. Испанцам всем погибнуть суждено. Граф Оливье сказал. Вы зря стыдитесь. Я видел тьму испанских сарацинов. Кишат они на скалах и в теснинах. Покрыты ими горы и долины. Несметные наземные дружины. Чрезмерно мал наш полк в сравнении с ними. Роланд в ответ. Тем злей мы будем биться. Не дай Господь и ангелы святые. Чтоб обесчестил я наш край родимый. Позор и срам мне страшны, не кончина. Отвагою, вот чем мы Карлу милы. Разумен Оливье, Роланд отважен. И доблестью один другому равен. Коль сели на коня, надели панцирь. Они скорее умрут, чем дрогнут в схватке. Их речи горды, их сердца бесстрашны. На христиан арабы бурей мчатся. И молвит Оливье. Враги пред нами. И далеко ушли дружины Карла. Когда бы враг падуть вы пожелали? Поспел бы к нам на помощь император. Взгляните вверх, где круты скалы Аспры. Там арьергард французов исчезает. А нам теперь уж путь назад заказан. Роланд ему. Безумна речь такая. Позор тому, в чье сердце страх закрался. Стоим мы здесь и не пропустим мавров. Верх мы возьмем, и поле будет нашим. Роланд увидел. Битву не минуть. Как лев или леопард, стал горд и лют. Воскликнул громко. Побратим и друг. Вам говорить такое не к лицу. Не зря нас Карл оставил с войском тут. Не знает страха ни один француз. И 20 000 их у нас в полку. Вассал сеньеру служит своему. Он терпит зимний холод и жару. Крови за него не жаль пролить ему. Копьем дадите вы отпор врагу. Я Дюрандаль, что Карл мне дал, возьму. Кто бы ни владел им, если я паду. Пусть скажет, что покойник был не трус. Турпин архиепископ взял в галоп. Коня пришпорил, выехал на холм. Увещевать французов начал он. Бароны, здесь оставил нас король. Умрем за государя своего. Живот положим за Христов закон. Сомнения нет, нас ожидает бой. Вон сарацины, полон и медол. Покайтесь, чтобы вас простил Господь. Я ждам вам отпущения грехов. Вас в вышний рай по смерти примет Бог. Коль в муках вы умрете за него. Вот на колени пали все кругом. Турпин крестом благословил бойцов. Эпитемью назначил, бить врагов. Французы поднимаются с земли. Турпином им отпущены грехи.
Он их святым крестом благословил. На скакунов садятся вновь они. Доспех надежный на любом из них. К сражению все готовы, как один. Вот графу Оливье Руланд кричит. Вы мудро рассудили, побратим. Нас Ганелон предатель погубил. Взял он за это деньги и дары. Пускай ему за нас король отмстит. Ты, сарацин Марсилий, нас купил. Так вот мечом покупку и возьми. Долиной мчит Роланд на скакуне. Конь Вильянти под ним горячий резв. К лицу ему оружие и доспех. Копье он держит меткое в руке. Вздымает грозно к небу острие. Значок играет белый на копье. Свисает бахрома до рук и плеч. Прекрасен телом граф и ликом смел. Ему вдогонку скачет Оливье. Несется клич французов им во след. Роланд на дым и на мавров оглядел. Любовно глянул на своих людей. И стал держать к ним ласковую речь. Бароны, не гоните зря коней. Язычников не минет ныне смерть. Такую мы возьмем добычу здесь. Какой не брал никто из королей. Сходиться рати начали затем. Граф Оливье сказал. К чему слова? В рог затрубить казалось стыдно вам. Теперь король нам помощь не подаст. За это было бы грех ему пенять. Не знает он, что ожидает нас. Пришпорьте лучше скакуна, собрат. Бароны, ни на шаг не отступать. Молю вас ради господа Христа. Держите строй, крушите басурман. Ударим с кличем Карла на врага. И крикнули французы. Манжуа. Кто этот крик в бою слыхал хоть раз? Тот видел тех, кому неведом страх. Погнали тут коней французы вскачь. Как шпарят их они, как лихо мчат. Осталось им одно, рубить с плеча. Но и арабов трудно испугать. И вот уж грудь на грудь сошлись войска. Марсилиев племянник Айра. Свет войском мавров мчит во весь опор. Язвит французов наших бранью злой. Эй, трусы, ждет вас ныне смертный бой. Вас предал ваш защитник и оплот. Зря бросил вас в горах глупец король. Падет на вашу Францию позор. А Карл простится с правой рукой. Роланд услышал, ярый гнев пришел. Коня пришпорил и пустил в галоп. Язычнику нанес удар копьем. Щит раздробил, доспехи расколол. Прорезал ребра, грудь пронзил насквозь. От тела отделил хребет спинной. Из сарацина вышиб душу вон. Качнулся и на землю рухнул тот. В груди торчало древко у него. Копье его до шеи рассекло. Воскликнул граф Роланд над мертвецом. Презренный, ты сказала Карле ложь. Знай, не глупец и не предатель он. Не зря он нам велел прикрыть отход. Да не постигнет Францию позор. Друзья, за нами первый бой. Вперед. Мы правы, враг не прав, за нас Господь. Вон Фальзарон, Марсилий он брат. Ему принадлежит, как Лен, тот край. Где Аверон с Дафаном жили в сталь. Мир не христя коварный не видал. Так у него огромна голова. Что добрый фут уляжется меж глаз. Разгневался он, что племянник пал. Отехал от своих, понесся вскачь. С арабским бранным кличем на устах. Французам нашим он кричит в сердцах. Сражу вас, милой Франции, на срам. Услышал Оливье, что крикнул мавр. Коню в великом гневе шпоры дал. Как истинный барон, нанес удар. Пробил он щит, кольчугу в три ряда. Копье в араба по значок вогнал. И замертво свалил его с седла. Увидел граф, что умер подлый враг. Сказал над трупом гордые слова. Трус, мне твоя угроза не страшна. Друзья, вперед. Не одолеть им нас. И крикнул он французам. Манжуа. Вон нечестивый Корса Либербер. Король лежащих за морем земель. К арабам держит он такую речь. Возьмем легко мы в битве этой верх. Французов мало, нас не перечесть. Тех, что пред нами, вправе мы презреть. Им не поможет Карл, их ждет конец. Их всех до одного постигнет смерть. Турпин услышал, яростью вскипел. Тот мавр ему на свете всех мерзей. Пришпорил он коня, приник к луке. Врагу нанес удар, что сила есть. Щит раздробил, в куски разнес доспех. Грудь распорол, переломил хребет. Качнулся мавр, не усидел в седле. Его с коня архиепископ сверг. Турпин увидел, что пред ним мертвец. И так сказал, сдержать не в силах гнев. Неправду ты изрек, поганый лжец. Карл, наш сеньер, защита нам и здесь. Не опозорим мы себя вовек. Сумеем вас унять и одолеть. Всем вашим будет то же, что тебе. За нами, первый бой. Друзья, смели. Победу нам послал Господь с небес. И возгласил он, Манжуа, затем. Вот пал сеньер Бригана Мальприни. Жирин его ударил в добрый щит. Навершный шип из хрусталя разбил. Щит лопнул, разлетелся на куски. Конец копья через доспех проник. И граф оружие в грудь врагу всадил. С коня свалился мертвым сарацин. Чью душу тут же черти унесли. Разик и граф жили под стать собрату.
Пробил он щит и панцирь Амирафли. В живот ему свое копье направил. Пронзил его насквозь одним ударом. С коня свалил на землю бездыханным. Граф Оливье воскликнул. Бой удачен. Самсон на Альмасара наскочил. Копьем ударил в золоченый щит. Язычнику доспех не пособил. До легких герцев грудь ему пронзил. Его с коня, на горе мавром, шип. Вот доблестный удар. Турпин кричит. Вон Ансе из коня галопом гонит. Вступает в бой с Торжесом Тортилосским. В щит метит, под навершье золотое. Пробил он бронь с подкладкою двойную. Копьем пронзил язычнику утробу. Прогнал сквозь тело наконечник острый. С коня араба на землю мертвым сбросил. Роланд воскликнул. Вот удар барона. Бардасец Анжели, гасконский рыцарь. Поводья бросил, шпорит, что есть силы. С вальтернцем из креми спешит схватиться. На шее мавра щит висел, разбился. Копье сквозь кольца панциря проникло. Промеж ключиц глубоко в грудь вонзилось. Язычник мертвым с лошади свалился. Вы все умрите. Молвил победитель. На Эстергана ринулся Атон. Ударил щит из кожи расписной. Рассык багря на белый верх его. Пробил кольчугу нехристя насквозь. Всадил в араба острое копье. С коня на землю сбросил труп толчком. И молвил. Смерть постигнет весь ваш род. Эстромарена Беранжи теснит. Щит нехристя он раздробил в куски. Рассык доспехи, в грудь копье всадил. Сразил врага средь тысяч сарацин. Уже десятый пэр у них убит. Лишь двое до сих пор еще в живых. В Шернобле с ним красавец Маргари. Был этот Маргари собой хорош. Могуч, неустрашим, проверен, спор. На Оливье коня направил он. На вершный шип щита разбил копьем. С размаху им ударил графа в бок. Но тело не задел, не дал Господь. Мавр выбить графа из седла не смог. И мимо пролетел во весь опор. Враг затрубил. Скликает рать на бой. Сражение грозно, и враги упорны. Роланд бесстрашно рвется в гущу боя. Бьет так, что не выдерживает копья. Уже 15 раз он брал другое. За Дюранделюн взялся, меч свой добрый. К Шерноблю скакуна галопом гонит. Шлем, где горит карбункул, им раздроблен. Прорезал меч под шлемник, кудри, кожу. Прошел меж глаз середкой лобной кости. Рассык с размаху на кольчуге кольца. И через пах наружу вышел снова. Пробил седло из кожи золоченой. Увяз глубоко в крупы под попоной. Роланд коню ломает позвоночник. На землю валит всадника и лошадь. И молвит. Нехристь, зря сюда пришел ты. Ваш Магомед вам нынче не поможет. Не одержать победы маврам подлым. Вот граф Роланд по полю битвы скачет. И рубит он и режет дюрандалем. Большой урон наносит басурманам. Взглянуть бы вам, как он громит арабов. Как труп на труп мечом нагромождает. И руки у него в крови и панцирь. Конь ею залит от ушей до бабок. Граф Оливье разит под стать собрату. И остальные пэры бьются славно. Врага французы косят и сражают. Без чувств и без дыхания валят на земь. Турпин сказал. Бароны наши храбры. И бросил войску. Манжуа. Клич Карла. Граф Оливье несется полем вскачь. Обломок древка у него в руках. Он Мальзарону им нанес удар. Щит расписной сломал, разбил шишак. У мавра вышиб из орбит глаза. И вылетел на землю мозг врага. Убил еще 700 неверных граф. Торжеса с Эсторгосом покарал. Но и свое копье в конец сломал. Роланд воскликнул. Вы сошли с ума. Жердь для подобной битвы негодна. Железо, друг, потребно здесь и сталь. Да разве Альтеклера нет у вас? Отделанного золотом меча. Я бью арабов, Оливье сказал точка. Мне меч из ножен не досуг достать. Граф Оливье достал свой меч из ножен. Желание побратима он исполнил. Меч обнажил пред ним, как рыцарь добрый. Вот с ним же у стены Свальфери сошелся. Граф в голову ему удар наносит. И череп рассыкает, и утробу. И все седло с отделкой золоченой. Хребет коню сломал своим клинком он. С седла на землю сарацина сбросил. Вы братом не мили. Роланд промолвил точка. Оценит наш король удар столь мощный. Клич. Манжуа. Ему повсюду вторит. Несет Жирина в бой скакун Сорель. И мчит Жири горячий пассасев. Тот и другой пришпорили коней. На Тимозеле мчат, что силы есть. Ударил щит Жирин, в броню Жири. Сломались копья, раздробив доспех. На луг свалился мертвым Тимозель. Не слышал я, и неизвестно мне. Кто из двоих нанес удар быстрее? Эпирварена, чей отец, Бориэн. Сразил в бою бардасец Анжели. Турпеном на земь сброшен Сигларель. Уже бывавший в пекле чародей. Юпитер рад ему помог узреть. Сказал Турпин. Коварен был злодей. Роланд в ответ. Язычнику конец. Не мил такой удар, друг Оливье.
Все яростней, все беспощадней схватка. И мавры, и французы бьются славно. Одни разят, другие отражают. Взглянуть бы вам, как копья там кровавят. Как рвутся в клочья и значки и стяги. Как в свете лет французы погибают. Ждут матери и жены их напрасно. Напрасно ждут друзья за перевалом. Великий Карл терзается и плачет. Но помощь им, увы, подать не властен. На смерть увлек их Ганелон предатель. Он в Сарагосе продал их арабам. Но не ушел изменник от расплаты. Был в Ахине разорван он конями. Подверглось 30 родичей с ним казни. Никто из них не вымолил пощады. Ужасен бой, и сейчас жестоко. Разит Роланд и Оливье врага. Разит Турпин, ударом нет числа. Бьют остальные перы им под стать. Французы рубят сарацин с плеча. Погибло много тысяч басурман. Кто бегством не спасется от меча, тот рад не рад, а должен жизнь отдать. Но тяжкие потери христиан. Не видеть им ни брата, ни отца. Ни короля, который ждет в горах. Над Францией меж тем гремит гроза. Бушует буря, свищет ураган. Льет ливень, хлещет град крупнее яйца. И молнии сверкают в небесах. И, то не ложь, колеблется земля. От Ксантина и до Нормандских скал. От Бизансона и Пауисон. Нет города, где стены не трещат. Где в полдень не царит полночный мрак. Блестят одни зорницы в облаках. Кто это видит, тех обемлет страх. Все говорят. Настал конец векам. День страшного Господнего суда. Ошиблись люди, не дано им знать. Что это по Роланду скорбь и плач. Французы бьют без промаха врагов. Арабы понесли большой урон. Из сотни тысяч двое не спаслось. Сказал Турпин. Бесстрашен наш народ. С ним не сравнится никакой другой. В деяниях франков писано о том, что Карл один имел таких бойцов. Французы полю делают обход. Собратьев ищут в грудах мертвецов. Скорбят по ним, сдержать не могут слез. Меж тем Марсилий рать на них ведет. Ведет Марсилий войско по ущельям. Дружины, с ним идущие, несметны. Полков за 20 будет там, наверное. Горят у всех на шишаках каменья. Блестят щиты и пышные доспехи. 7000 труб трубят перед сражением. Оглашена их ревом вся окрестность. Такую меч Роланд к собрату держит. Обрек нас сгонял он предатель смерти. Теперь уже сомнения нет в измене. Но уготовит Карл ему отмщение. Нам предстоит неслыханная сеча. Страшнее битвы не было от века. Я буду дюрандалем бить неверных. А вы, мой друг, разите альтеклером. Мы с ними побывали в стольких землях. Добыли ими не одну победу. Так пусть о нас не сложат злую песню. Марсилий видит мавров перебитых. В рога и трубы затрубить велит он. В седло садится, в бой ведет дружины. Араб обим пред войском первый мчится. На свете нет коварной сарацина. Злодейств немало совершено им в жизни. Не чтит он сына Пресвятой Марии. Угля и сажи он чернее видом. Мили ему измена и убийство. Всех кладов и сокровищ галисийских. Никто его смеющимся не видел. Отважен он до безрассудства в битве. Зато его и любит так Марсилий. Свой стяг с драконом вверил он Абиму. Но этот мавр Турпену ненавистен. Схватиться жаждет с ним архиепископ. И молвит про себя невозмутимо. А этот мавр, как видно, нечестивец. Убить его я должен или погибнуть. Я сам не трус и не люблю трусливых. Турпин коня на сарацин направил. А тем конем владел Гроссель когда-то. Король датчан, от рук Турпина павший. Несет Турпина в бой скакун под жарой. На заглядение у него все стати. Короткий в бедрах, длинен он боками. Подемистый в седле, широк он задом. Хвост белый у него при гриве чалый. Он мордой рыжеватый мал ушами. Коню такому нет на свете равных. Архиепископ шпорит лошадь рьяно. С разгона на Абима налетает. Бьет в щит, который дивно изукрашен. Горят на нем берилы и топазы. Алмазы и карбункулы сверкают. Сам Сатана добыл их в Эльмитасе. Абим уж их эмир Галафр доставил. Турпин ударил мавра беспощадно. Сломался щит, не выдержал удара. Прошло копье сквозь тело басурмана. И бездыханным он свалился на земь. Французы молвят. Вот вассал отважный. Врагу свой посох не отдаст наш пастырь. Французы видят. Враг велик числом. И окружил их рать со всех сторон. Бросают Оливье с Роландом зов. Зовут 12 перов, свой оплот. Турпин их увещает, в свой черед. Друзья, гоните мысль о бегстве прочь. Да не попустит всеблагой Господь. Чтоб всех нас помянули в песне злой. Уж если гибнуть, так вперед лицом. Да, нынче умереть нам суждено. Мы до конца прошли наш путь земной. Но я душой моей ручаюсь в том, что вам сужден по смерти рай святой. В сан мучеников вас допустит Бог. Французов ободрила речь его. Клич,
Манжуа, они бросают вновь. Был меж арабов сарагосец некий. Он полстолицы в подчинении держит. То, Климарин, коварное от рождения. Совет держал с ним гонелан изменник. Лабзанье принял от него при встрече. Шлем получил с рубином драгоценным. Французов посрамить грозится не христь. Сорвать корону с Карла он намерен. Конь барбамош под ним, скакун отменный. Он ласточки и ястреба быстрее. Араб дал шпоры, отпустил уздечку. И нога с конца Анжелии наехал. Не помогли тому его доспехи. Копье вогнал ему неверный в тело. Так, что наружу вышел наконечник. Пронзен насквозь, пал Анжелии на землю. Воскликнул Мавр. Язычники, смелее. Таких, как этот, в раз мы одолеем. Французы молвят. Тяжкая потеря. Взывает к графу Оливье Роланд. Мой побратим, смерть Анжелии взяла. Храбрый барона не было у нас. Ответил Оливье. Отмстим, бог даст. Всадил золотые шпоры в скакуна. Кровавый альтеклер рукой ужжал. Коня направил прямо на врага. Удар нанес, и рухнул на землю Мавр. Чью душу черти потащили в ад. С ним вместе герцог Альфаенский пал. Убил из кабаби отважный граф. Семеро битов вышиб из седла. Не воевать им больше никогда. Сказал Роланд. Разгневан мой собрат. Он подал мне и всем пример сейчас. Такой лихой удар оценит Карл. Разите мавров, рыцари, с плеча. Вот Вальдабран язычник мчится в бой. Воспитан был им в сталь Марсилий злой. В 400 судов он водит флот. Он вождь всех сарацинских моряков. Взял Иерусалим изменой он. И Соломонов храм им осквернен. И патриарх убит пред алтарем. Ему поклялся в дружбе Ганелан. Он наградил предателя мечом. Под ним скакун по кличке Грамимон. Быстрей, чем сокол, этот борзый конь. Язычник мчит на нем во весь опор. Туда, где рубит мавров дуг Самсон. Он щит ему разбил, прорезал бронь. Вплоть до значка копье вогнал в него. Шшипера и кричит над мертвецом. Арабы, в бой. Мы верх возьмем легко. Французы молвят. Горе, пал барон. Роланд увидел, что Самсон погиб. Великий гнев и горе ощутил. Коню дал шпоры, повод отпустил. Свой дюрандель, бесценный меч, схватил. Ударил Вальдабрана, что есть сил. Шлем, где горят каменья, разрубил. Лоб, и броню, и тело раскрыл. Седло с отделкой золотой пронзил. Клинком коню хребет переломил. Убил и мавра, и коня под ним. Жесток удар. Воскликнули враги. Я ненавижу вас. Роланд кричит точка. Мы служим правде. Вы, злодеи, лжи. Был некий нехристь африканец там. Сын короля Малькюда, Малькиан. Его доспехи золотом горят. Ни у кого нет столь блестящих лад. Конь с Альперту под ним несется вскачь. На свете нет развея скакуна. С копьем на Ансии согрянул Мавр. В лазурно-алый щит нанес удар. Рассек броню на графе пополам. До половины древков плоть вогнал. Свой путь земной свершил и умер граф. Французы восклицают. Горе нам. Но тут архиепископ мимо ехал. А он таков, что ни один священник не превзошел его в деяниях смелых. Он молвил. Бог тебя накажет, нехристь. О том, кого ты сшиб, скорблю я сердцем. Коня на мавра он погнал карьером. Ударил Малькиана в щит Толецкий. И мертвым на земь был араб повержен. Вон королевич именем Гранданей. Каппадокийца Капуэля отпрыск. Резв и горячий скакун его Мармории. Как птица, он летит по полю боя. Наездник бросил повод, шпорит лошадь. Жирина, что есть силы, бьет с разгона. По алому щиту удар наносит. Копье сломало на кольчуге кольца. До желтого значка вошло в утробу. Свалился граф с коня на холм высокий. Его собрат Жири сражен был тоже. Убиты Беранжи и Гисентанжский. И славный герцог, удалец Астории. Чейлин, Анвер и Валерий Нароны. Злодей, на радость маврам, их прикончил. Французы молвят. Гибнет наших много. Роланд кровавый дюрандель сжимает. Он слышит, как французы застонали. В груди его от скорби сердце сжалось. Он мавру молвит. Бог тебя накажет. Ты за убитых мне сейчас заплатишь. Коня он шпорит, мчится на араба. Кто бы верх не взял, ужасно будет схватка. И мудрый смел Гранданей был всегда. В сражении никогда не отступал. Пустил он на Роланда скакуна. Хоть графа он увидел в первый раз. Новый миг его узнал по блеску глаз. По статности, по красоте лица. Невольный страх почувствовал араб. Попробовал, но не успел бежать. Роланд нанес ему такой удар, что позабрало шлем, пробила сталь. Сквозь лоб, и нос, и челюсти прошла. Грудь пополам с размаху рассекла. И панцирь, и луку из серебра. Роланд коню спинной хребет сломал. Убил скакуна и седока.
Испанцы станут, их печаль тяжка. Французы молвят. Лихо рубит граф. Ужасен бой, и сейчас жестоко. Французы на копье берут врага. Когда бы привелось увидеть вам, как мрут бойцы, как хлещет кровь из ран, как трупы грудой на траве лежат. Не устоять язычникам никак. Хотят или нет, а надо отступать. Французы их теснят и гонят вспять. Ужасно сейчас, бой жесток и долог. Французы бьются смело и упорно. Арабам рубят руки, ребра, кости. И сквозь одежду в них вгоняют копья. Зеленая трава красна от крови. Арабы станут. Устоять нет мочи. Французский край, будь Магометом проклят. Твои сыны, отважнее всех народов. Марсилию кричат все мавры в голос. Король, поторопись подать нам помощь. Вот графа Оливье Роланд зовет. Мой побратим, согласны вы со мной? Что пастырь наш Турпин, боец лихой. Никто на свете не затмит его. Разит он славно дротом и копьем. Ответил тот. Пора ему помочь. И оба в битву поскакали вновь. Удар их мощен, грозен их напор. И все же христианам тяжело. Когда бы вам увидеть привелось? Как Оливье с Роландом бьют мечом. Как мавров на копье Турпин берет. Известно павших сарацин число. И в грамотах и в жести есть оно. Их было 1000 свыше 4. Четырежды французы дали бой. Но пятый был особенно жесток. Всех рыцарей французских он унес. Лишь 60 от смерти спас Господь. Но сладить с ними будет нелегко. Роланд увидел, велики потери. И к Оливье такое слово держит. Собрат, я вам клянусь царем небесным. Весь лук телами рыцарей усеян. Скорблю о милой Франции я сердцем. Защитников она лишилась верных. Ах, друг король, опора наша, где вы? Брат Оливье, скажите, что нам делать? Как королю послать о нас известие? Ответил граф. Не дам я вам совета. По мне, погибель лучше, чем бесчестие. Роланд сказал. Возьму я Олифан. И затрублю, чтоб нас услышал Карл. Ручаюсь вам, он повернет войска. Граф Оливье ответил. Нет, собрат. Вы род наш осрамите навсегда. Не смыть вовек нам этого пятна. Не внили вы, когда я к вам взывал. А ныне поздно нам на помощь звать. Бесчестием было бы затрубить сейчас. Ведь руки вплоть до плеч в крови у вас. То вражья кровь. Воскликнул граф Роланд. Промолвил граф Роланд. Ужасно сейчас. Я затрублю, и Карл сюда поспеет. Ответил Оливье. То нам не к чести. Я к вам взывал, но внять вы не хотели. Будь здесь король, мы гибели бы избегли. Но тех, кто с Карлом, упрекнуть нам не в чем. Собрат, клянусь вам бородой моею. Что, если вновь с сестрицей Альдой встречусь? Она с Роландом ложе не разделит. Спросил Роланд. Чем так вы недовольны? А тот ответил. Вы всему виною. Быть смелым мало, быть разумным должно. И лучше меру знать, чем с ума сбродить. Французов погубила ваша гордость. Мы королю уж не послужим больше. Подай вызов, поспел бы он на помощь. И не избегли бы ни Христи разгрома. Король Марсилий, плена или гроба. Нам ваша дерзость жизни будет стоить. Теперь вы Карлу больше не помощник. Вовек он не найдет слуги такого. Вы здесь умрите, Франции на горе. И наша дружба кончится сегодня. До вечера мы дух испустим оба. Архиепископ спор услышал их. Золотые шпоры в скаку навонзил. Подъехал и с упреком говорит. Роланд и Оливье, друзья мои. Пусть вас Господь от ссоры сохранит. Никто уже не может нас спасти. Но все-таки должны вы затрубить. Услышит Карл, неверным отомстит. Французы маврам не дадут уйти. Сойдут они со скакунов своих. Увидят нас, изрубленных в куски. Оплачут нашу смерть от всей души. Нас приторочат к мулам на вьюке. И прах наш отвезут в монастыри. Чтоб нас не съели свиньи или псы. Роланд в ответ. Умней не рассудить. Свой Олифан Роланд руками стиснул. Поднес карту и затрубил с усилием. Высокие горы, звонок воздух чистый. Протяжный звук разнесся миль на 30. Французы слышат, слышит Карл Великий. Он молвит. Наши с маврами схватились. Но уверяет Ганелан в противном. Не будь то вы, я речь назвал бы лживой. В свой Олифан трубит Роланд с трудом. Превозмогает он тоску и боль. Стекает с губ его густая кровь. С натуги лопнул у него висок. Разнесся зов на много миль кругом. Услышали его в ущельях гор. И Карл, и все французы, и Неман. Я слышу Олифан, сказал король, точка. А раз Роланд трубит, там грянул бой. Какой там бой? Ответил Ганелан. Вы, человек и старый, и седой. А, как ребенок, говорите вздор. Все знают, что Роланд ваш, сумасброд. Как только спись ему прощает Бог. Вас не спросись, он взял когда-то Нопль.
сразились с ним арабы у ворот. Он изрубил их всех до одного. И вымыть лук водой велел потом. Чтоб не узнали вы о битве той. Теперь, наверное, зайца гонит он. Ильперов потешает похвальбой. Помириться с ним не дерзнет никто. Вперед. Зачем задерживать бойцов? До Франции идти им далеко. Уста покрыты у Роланда кровью. Висок с натуги непомерной лопнул. Трубит он в олифан с тоской и болью. Карл и французы слушают в тревоге. Как долог зов. Король не ману молвит. А тот в ответ. Беда стряслась с бароном. Я вам клянусь, дерутся там жестоко. Изменник тот, кто задержать вас хочет. Доспех наденьте, клич свой ратный бросьте. Ведите нас племяннику на помощь. Вы слышали, как он о ней вас просит. Король велел трубить во все рога. Рать спешилась, в доспехи облеклась. Все при кольчугах, шишаках, мечах. Булатных копьях, расписных щитах. Значок копейный бел, иль желт, иль ал. На скакунов опять садится рать. Бароны шпарят, по ущелью мчат. У каждого одно лишь на устах. Когда бы в живых Роланда нам застать? Узнал бы враг, как мощен наш удар. Увы, на помощь не поспеет Карл. Садится солнце, но горит светло. Блестит в лучах оружие бойцов. Пылает и слепит глаза огонь. Так много там сверкает шишаков. Цветных значков и расписных щитов. Мчит император, ярым гневом полон. Французы скачут в горести большой. Скорбят они, сдержать не могут слез. Боятся, что унес Роланда бой. Взять Ганелона приказал король. Велел, чтобы стерег его бегом. Начальник всех придворных поваров. Глаз не спускай с него. Изменник он. Арабам преданным племянник мой. Отвел на кухню Ганелона тот. До сотни поваров туда сошлось. Рвет каждый графу бороду рукой. Четырежды бьет кулаком в лицо. Злодея лупит палкой или кнутом. За шею был прикован Ганелон. На цепь посажен, как медведь лесной. На клячу взгроможденный Эздеан Вобос. Где до суда так и везли его. Высокие горы, мрачен склон и крут. Ущельями потоки вниз бегут. Со всех сторон несутся звуки труб. Ответ французы Алифану шлют. Мчит император, гневен и угрюм. От горя у баронов рвется грудь. Ручьями слезы по лицу текут. Все молятся Всевышнему Творцу. Чтоб охранил Роланда он в бою. Пока они на помощь не придут. Увы, молитвой не поможешь тут. Им не поспеть на выручку к нему. В великом гневе мчится император. Поверх кольчуги, борода седая. Коней бароны шпарят, понукают. Рыдают от печали и досады. Что рядом не сражаются с Роландом. Который бой дает испанским маврам. Конец его бойцам, коль графа ранят. Увы, всего их 60 осталось. Но мир не видел воинов, им равных. Взглянул на склоны мрачный Роланд. Везде французы мертвые лежат. По-рыцарски их всех оплакал граф. Да упокоит Бог, бароны, вас. Да впустит ваши души в светлый рай. И даст возлечь вам на святых цветах. Мир доблестней вассалов не видал. Служили вы мне долгие годы. Со мною покорили много стран. Вас вырастил, себе на горе, Карл. Французский край, прекрасная страна. Ты тяжкую утрату понесла. Бароны, ваша смерть, моя вина. Ведь я не уберег вас и не спас. Пускай Господь за муки вам воздаст. Брат Оливье, я с вами, до конца. Коль не убьют, умру с тоски по вам. Мой побратим, нам снова в бой пора. Опять Роланд по полю боя мчит. Как истинный вассал, мечом разит. Фальдрона из Пюэ перерубил. И 20 с лишним нехристей убил. Никто еще так яростно не мстил. Быстрее, чем олень от псов бежит. Арабы рассыпаются пред ним. Вот истинный барон. Турпин кричит точка. Быть рыцарю и следует таким. Кто взял оружие и в седле сидит. Тот должен быть и смел, и полон сил. Тот и гроша не стоит, кто труслив. Пускай себе идет в монастыри. Замаливает там грехи других. Роланд в ответ. Вперед. Смели руки. Вновь мавров бить французы принялись. Но падает немало их самих. Кого в бою не плен, а гибель ждет. Тот даром жизнь свою не отдает. Французы бьются яруснее львов. Вот мчит Марсилий, как лихой барон. Под ним скакун по имени Ганьон. Он на Бивона устремил его. Бивон держал, как лен, дежон и бон. Мавр щит и бронь пробил ему копьем. Француза вышиб из седла легко. Убитый моего Риеван. Жерар из Русильона им пронзен. По счастью, был Роланд недалеко. Он молвил. Да сразит тебя Господь. Ты, сарацин, убил моих бойцов. Но без расплаты с поля не уйдешь. Знакомство ты сведешь с моим мечом. Ударил граф, как истинный барон. Простился с кистью правую король. На журфале я грянул граф потом. Марсилиеву сыну череп снес.
взывают мавры. Магомед, наш бог. Отмсти же Карлу за твоих сынов. Злодеев сущих здесь оставил он. Умрут, но не отступят ни за что. Вопит вся рать. Бежим отсюда прочь. Ушло арабов с поля 1100. Как ни зови, назад их не вернешь. Король бежал, но мало пользы в этом. Здесь Аль-Галиф, Марсельев дядя не христь. Гармалью, Карфаген, Альфрерон держит. Проклятой Эфиопией владеет. Ведет он племя черное в сражение. Широконосых, большоухих негров. Их будет там 50 000 целых. На бой они летят в великом гневе. Бросают клич язычников победный. Воскликнул граф Роланд. Бароны, верьте. Здесь мученический конец мы встретим. Трус, тот, кто жизнь уступит за бесценок. В бой, рыцари. Мечом разите метко. Не на живот, а на смерть с мавром бейтесь. Чтоб милой Франции не обесчестить. Сеньер наш Карл придет на это место. Увидит, что побита тьма неверных. А наших трупов раз в 15 меньше. Благословит за это нас посмертно. Граф на безбожных негров посмотрел. И видит, что они чернил черней. Лишь цвет зубов у басурманов бел. Роланд сказал. Бароны, верьте мне. Мы все до одного поляжем здесь. Французы, бейте не христей смели. Трус, кто отстанет. Молвил Оливье. И ринулся врагам наперерез. Арабы видят, что французы – горсть. Твердят друг другу в радости большой. Не прав пред нашим богом их король. Мчит Аль-Галифа в битву рыжий конь. Златой уж порой колет мавр его. Он в спину Оливье разит копье. Кольчугу графа взрезало оно. На вылет через грудь его прошло. Смеется Аль-Галиф. Удар хорош. Напрасно Карл оставил вас меж гор. Он этим лишь нанес себе урон. Тебя убив, я отомстил за все. Увидел Оливье, подходит смерть. Сжал он свой вороненый альтеклер. Ударил мавра им по голове. Шлем драгоценный лопнул на враге. До челюстей раз и караба меч. Граф Аль-Галифа на землю поверг. И молчит. Будь ты проклят, подлый лжец. Что Карл разбит, не скажешь ты вовек. И перед дамой или женой своей. Не станешь хвастать у себя в стране. Что повредить нам хоть на грош сумел. Мне или другим, кто бился с вами здесь. И Оливье позвал. Роланд, ко мне. Увидел Оливье, что смерть пришла. Спешит неверным отомстить сполна. В ряды арабов он коня вогнал. Щиты и копья рубит пополам. Пронзает руки, груди и бока. Взглянуть бы вам, как крошит он врага. Как валит мертвеца на мертвеца. Сказали бы вы. Отважнее нет бойца. Граф громко возглашает. Манжуа. Тот клич, с которым в битву мчится Карл. Зовет Роланда он. Ко мне, собрат. Побудьте подле друга в смертный час. Расстаться суждено сегодня нам. Роланд бросает взгляд на побратима. Тот бледный уже синеет ликом. Из ран на теле кровь ручьем струится. Всю мураву вокруг она смочила. Граф молвит. Как помочь, овседержитель? Собрат, отвага ваша вас сгубила. Таких, как вы, не будет больше в мире. Ах, край французский, милая отчизна. Тебя утрата горькая постигнет. Потерпит наш король ущерб великий. И чувств от горя граф в седле лишился. Когда бы вам их видеть привелось? Один, чуть жив, лишился чувств, другой. Граф Оливье ослаб, теряет кровь. Так стало у него в глазах темно, что он узнать не может никого. К нему подъехал побратим его. А он по голове Роланда бьет. Шлем золотой расок на нем мечом. Но сталь, по счастью, не задела лоб. Роланда в миг удара в себя привел. Спросил у побратима кротко он. Намеренно ли вы подняли клинок? Ведь я Роланд, что к вам любовью полон. За что же вы мне платите враждой? А тот в ответ. Не видит вас мой взор. Хоть я и слышу звуки ваших слов. Прошу простить, коль рану вам нанес. Роланд к нему. Я цел, свидетель Бог. И вас простить я перед ним готов. Они друг другу отдали поклон. Любовно распростились пред концом. Увидел Оливье, что смерть подходит. Запали у него глаза глубоко. Слух отказал ему и зрение тоже. Сошел со скакуна и на землю кон. В грехах, совершенных им, признался Богу. Вот руки он сложил и к небу поднял. Впустить его в ворота рая просит. За милый край родной, за Карла молит. И за Роланда, друга дорогого. Остановилось сердце в нем, он дрогнул. И на траве во весь свой рост простерся. Скончался граф и Богу душу отдал. Его собрат над ним рыдает горько. Еще никто так не терзался скорбью. Увидел граф Роланд, что друг убит. Что головой к востоку он лежит. Стал сокрушаться горестно над ним. Ты храбростью своей себя сгубил. Ты был мне братом много лет и зим. Друг другу не чинили мы обид. Коль дух ты испустил, и мне не жить.
Так граф промолвил и без чувств паник. На скакуне, чье имя Вильян Тих. Но в стремена он ноги пропустил. И потому с коня не рухнул вниз. Едва Роланд в сознание пришел. Оправился и сил набрался вновь. Как он увидел, что проигран бой. Все войско христиан костьми легло. Жив лишь Турпин и с ним Готье Диайлен. Готье сошел к своим в долину с гор. Он поражение не христиан нанес. Но потерял и всех своих бойцов. Вернуться одному ему пришлось. Зовет Роланда на подмогу он. «А, где ты, граф, отважный мой сеньер? С тобою не боюсь я никого. Я, тот, кем Маэльгю был покорен. Готье, чьим дядей был седой Драон. По доблести я, сотоварищ твой. Пробит мой щит, изломано копье. Изрублено в куски мечами бронь. И тело пронзено мое насквозь. Но я арабам отплатил с лихвой». Услышал граф, Готье зовет его. Дал шпоры, поспешил Готье помочь. Вскипел Роланд от гнева и тоски. В ряды врубился, стал врага косить. Поверг на землю 20 сарацин. 6 их, Готье и 5, Турпин убил. Все войско нечестивые вопит. Друзья, уйти злодеям не дадим. Позор тому, кто убийца их. Бесчестие тому, кто их щадит. Со всех сторон несутся гам и крик. Кольцом обстали рыцари враги. Отважен и бесстрашен граф Роланд. Готье Диайлен, боец ему под стать. Архиепископ, опытен и храбр. Прикрыть в бою собрата каждый рад. Втроем они врубились в строй врага. Сошла арабов тысяча с седла. А 40 000 на конях сидят. Боятся, видно, бой французам дать. И не подходят на длину меча. Лишь копья мечут в них издалека. Готье убили с первого броска. Затем был ранен в голову прилад. Проломлен щит его, пробит шишак. Рассечена броня и пронзена. 4 пики разом в ней торчат. Убили под Турпином скакуна. Увы, архиепископ назим пал. Турпин увидел, тяжко ранен он. 4 пики вонзены в него. Но тут же встал, как истинный барон. Взглянул вокруг, к Роланду подошел. И молвил. «Я еще не побежден. Живым не сдастся в плен вассал честный». Взял он алмаз, меч ворониный свой. И 1000 ударов им нанес. Ваучи увидел после наш король. 400 арабов там легло. Кто тяжко ранен, кто пронзен насквозь. А кто и распростился с головой. Так молвит жеста, пишет муж святой. Барон Эгидий, зривший этот бой. Хранится в лоне летопись его. И лишь невежда не слыхал о том. Безжалостно Роланд разит врага. Но он в поту, в жару и жив едва. От боли у него темно в глазах. Трубя, виски с натуги он порвал. Он хочет знать, вернется ли Карл назад. Трубит из сил последних валифан. Король услышал, скакуна сдержал. И говорит. В горах беда стряслась. Племянник мой покинет нынче нас. Трубит он слабо, значит, смерть пришла. Коней пришпальте, чтоб не опоздать. Пусть затрубят все наши трубы в раз. Трупы французов 1060. Им вторит дол, и от звук шлет гора. Смолкает смех у мавров на устах. Подходит Карл. Язычники вопят. Язычники вопят. Король подходит. Иль не слыхать вам труп французских голос. Беда нам будет, если Карл вернется. Покуда жив Роланд, войну не кончить. Он всех нас из Испании прогонит. И вот на графа мчатся в шлемах добрых. 400 сарацин отборных. Их натиск рьян, удары их жестоки. Роланда ждет нелегкая работа. Увидел граф, что враг к нему спешит. Стал снова лют, опять набрался сил. Не сдастся он, не взять его живым. На Вильянтифе резвом граф сидит. Коня златой уж порой горячит. Врывается он в гущу сарацин. Турпин архиепископ рядом с ним. Кричат они друг другу. «Бей, руби!» Уже слыхать французский рок вдали. Подходит Карл, наш мощный властелин. Не жаловал и не терпел Роланд. Ни труса, ни лжеца, ни гордеца. Ни рыцаря, коль он плохой вассал. Сеньер отцу Турпину молвил граф. «Хоть пеша вы, а я не сбит с седла. Мы с вами вместе будем до конца. Разделим скорбь и радость пополам. Я ни на что не променяю вас. Запомнят сарацины навсегда. Как бьет алмаз и рубит дюрандель». Турпин в ответ. «Тому, кто дрогнул срам. Вернется Карл и отомстит за нас». Вопят враги. «Будь проклят этот день. На горе нам мы родились на свет. Лишились мы сеньеров наших здесь. Могучий Карл сюда спешит уже. Рев труп французских слышен вдалеке. Клич, Манжуа, летит ему во след. В бесстрашии Роланду равных нет. С ним ни один не сладит человек. Метай в него копье, и прочь скорей». Град пик и дротов в графа полетел. Пустили мавры рой пернатых стрел. Щит рыцаря пронизан ими весь. Пробит и рассечен на нем доспех. Хоть сам Роланд ни разу не задет.
Но Вильянтиф поранен в 30 мест. На землю он упал и околел. Язычники бегут, что силы есть. Остался граф Роланд один и пеш. Полный арабы гнева и стыда. Бегут они в Испанию назад. Не может их преследовать Роланд. Конь Вильянтиф под ним в сражение пал. Отныне пешим должен биться граф. Турпену помощь он спешит подать. Шлем золотой он развязал сперва. Затем кольчугу расстегнул и снял. Разрезал на куски его кафтан. И раны накрепко перевязал. Потом к своей груди его прижал. Отнес туда, где гуще мурава. Стал перед ним смиренно речь держать. «Сеньер, дозвольте мне покинуть вас. Собратья наши мертвыми лежат. Но бросить их не к чести было бы нам. Пойду я мертвых по полю искать. У ваших ног на луг сложу их в ряд». Турпин в ответ: «Несите их сюда. Господь велик, оставил поле враг». Роланд обходит груды мертвецов. Осматривает долый горный склон. Отысканы им Беранже, Атон. Затем Жирин, Жерри, собрат его. Спесивец Анцис и дук Самсон. Жирар из Русильона, Персидой. Унес он их останки чередом. Турпену с ними возвратился вновь. У ног его сложил тело бойцов. Не мог сдержать архиепископ слез. Благословил соратников рукой. И молвил: «Вас сгубил злосчастный бой. Да упокоит ваши души Бог. В раю небесном меж святых цветов. И я умру, уже не далок срок. Мне Карла увидать не суждено». Вновь по полю Роланд побрел один. Увидел. Побратим его лежит. Он поднял оливье, прижал к груди. Отнес к Турпену, на земь опустил. С другими рядом положил на щит. Прилад крестом всех пэров осенил. А граф Роланд еще сильнее скорбит. Он молвит: «Оливье, мой побратим. Тебя Марк граф Ренье на свет родил. Был он долин рунерских властелин. Щит расколоть, копье переломить. Спесивцу дать урок и страх внушить. Наставить тех, кто честен и неужив. Злодея покарать и поразить. Не мог никто на свете так, как ты. Увидел граф, что пэров больше нет. Что умер друг любимый Оливье. Скорбит и льет он слезы из очей. Весь побледнел, меняется в лице. Потом от скорби ослабил в конец. Без памяти простерся на земле. Беда. Умрет барон», — сказал Турпин. Турпин увидел, чувств лишился граф. Ни разу так прилад не горевал. Рукой он нащупал алифан. Со склона ключ сбегает в Ронсиваль. Решил Турпин напиться графу дать. Встает он, чтоб добраться до ключа. Но стоит каждый шаг ему труда. Немало крови потерял прилад. Шатаясь, он прошел один арпан. Сознание утратил и упал. В мучениях предсмертных ждет конца. Меж тем Роланд пришел в сознание вновь. Встал на ноги, но скорбь томит его. На горы и на дол он бросил взор. Спят на траве все пэры вечным сном. А подле них лежит Турпин барон. Архиепископ и слуга Христов. Покаялся в грехах свершенных он. И обе руки к небесам простер. Моля, чтоб в рай впустил его Господь. Почил Турпин, кого любил король. Служил он Карлу словом и мечом. Разить неверных был всегда готов. Да не спошлет ему прощение Бог. Увидел граф, Турпин повержен на земь. Из тела внутренности выпадают. Сочится мозг, течет на лоб из раны. А на груди, промеж ключиц прилата. Белеют руки, сложены крест-накрест. Блюдья родной обычай, граф восплакал. А рыцарь славный и рождением знатный. Да смилуется царь небес над вами. Вам со времен апостолов нет равных. В служении нашей вере христианской. В умении заблудшего наставить. Пусть вашу душу Бог от мук избавит. Пред нею распахнет ворота рая. Почуял граф, что смерть его близка. Что мозг ушами начал вытекать. За пэров молит Бога он сперва. А после, Гавриила за себя. Чтоб не покрыл его посмертно срам. Схватил он алифан и дюрандель. И углубился в землю басурман. Намного дальше, чем летит стрела. Два дерева там вниз глядят с холма. Четыре глыбы мраморных лежат. Граф на траву, недвижимый, упал. Лишился чувств, встречает смертный час. Хребет высок, и высокие деревья. Четыре глыбы мраморные блещут. Граф на траве простерся без движения. Давно следит за ним один неверный. Прикинулся он мертвым, лег на землю. Испачкал кровью и лицо, и тело. К Роланду он кидается поспешно. Смел этот нехрист и могуч сложением. Объят смертельной злобою и спесью. Он молвит, тронув графские доспехи: «Племянник Карла побежден в сражении. Сей меч со мной в Аравию уедет». Роланд открыл глаза при этой речи. Почуял граф, что нет при нем меча. Открыл глаза, арабу так сказал: «Сдается мне, что родом ты не наш». Взял он свой неразлучный алифан. Ударил мавра в золотой шишак. Пробил и шлем, и голову врага. На землю вышиб из орбит глаза. Труп нехристя свалил к своим ногам.
и молвил: «Ты рехнулся, подлый мавр. Тебе ли руку на Роланда класть? У всех ты прослывешь за дурака. Жаль, расколол свой рог я об тебя. С него отбил все злато и хрусталь». Почуял граф, что смерть его настигла. Встал на ноги, собрал остаток силы. Идет, хотя в лице и не кровинки. Пред темной глыбой он остановился. По ней ударил 10 раз сердито. А камень меч звенит, но не щербится. Граф молвит: «Богоматерь, помоги мне. Пора нам, Дюрандель, с тобой проститься. Мне больше ты уже не пригодишься. С тобой мы многих недругов побили. С тобой большие земли покорили. Там Карл Седобородый правит ныне. Владеть тобой не должен враг трусливый. Носил тебя вассал неустрашимый. Такого край наш больше не увидит». Бьет граф теперь мечом по глыбе красной. Сталь не щербится, лишь звенит о камень. Он видит, что с клинком ему не сладить. И начинает тихо сокрушаться: «Мой светлый Дюрандель, мой меч булатный. Как ты на солнце блещешь и сверкаешь. Ты в Марианском доле дан был Карлу. Тебя вручил ему господний ангел. Чтоб ты достался лучшему вассалу. И Карл меня тобою припоясал. С тобой я покорил Анжу с Британию. С тобой Мэн и Пуату я занял. С тобой громил я вольный край нормандский. С тобой смирил Прованс и Аквитанию. И всю Романию, и страну ломбардцев. С тобой бил фламандцев и баварцев. С тобой ходил к полякам и болгарам. С тобой Царьград принудил Карлу сдаться. С тобой привел к повиновению саксов, ирландцев, и валлийцев, и шотландцев. И данниками Карла сделал англов. С тобой вместе покорил все страны, где ныне Карл Седобородый правит. С тобой расстаться больно мне и жалко. Умру, но не отдам тебя арабам. Спаси нас, Боже, от такого срама». Бьет граф Роланд теперь по глыбе серой. Немало от нее кусков отсек он. Сталь не щербится, лишь звенит, как прежде. Меч, невредим, отскакивает кверху. Граф видит, все усилия бесполезны. И тихо восклицает в сокрушение: «А Дюрандель булатный, меч мой светлый. В чью рукоять цветы не встарь я вделал. В ней кровь Василья, зуб Петра нетленный. Власы Дениса, Божья человека. Обрывок рис Марии Пресновевы. Да не послужит сталь твоя неверным. Пусть лишь христианин тобой владеет. Пусть трус тебя вовеки не наденет. С тобой я покорил большие земли. Наш Карл Пышнобородый, их владетель. Он ими правит с пользою и честью». Почуял граф, приходит смерть ему. Холодный пот струится по челу. Идет он под тенистую сосну. Ложится на зеленую траву. Свой меч и рог кладет себе на грудь. К Испании лицо он повернул, чтоб было видно Карлу королю. Когда он с войском снова будет тут, что граф погиб, но победил в бою. В грехах Роланд покаялся Творцу. Ему в залог перчатку протянул. Почуял граф, что кончен век его. К Испании он обратил лицо. Ударил в грудь себя одной рукой. «Да не спошлет прощение мне Бог. Мне, кто грешил и в малом, и в большом. Со дня, когда я был на свет рожден. Поэт, для меня последний бой». Граф правую перчатку ввысь вознес. Шлет ангелов за ним с небес Господь. Граф под сосною на холме лежит. К Испании лицо он обратил. Стал вспоминать о подвигах своих. О землях, что когда-то покорил. О милой Франции и о родных. О Карле, ибо тот его вскормил. Он плачет, слезы удержать нет сил. Но помнит о спасении души. Вновь просит отпустить ему грехи. Царю небес, от века чужды уже. Кто Лазаря из мертвых воскресил? Кем был от львов избавлен Даниил? Помилуй мою душу и спаси. Прости мне прегрешения мои. Он правую перчатку поднял ввысь. Приил ее архангел Гавриил. Граф головою на плечо поник. И, руки на груди сложив, почил. К нему слетели с неба херувим. И на водах спаситель Михаил. И Гавриил архангел в помощь им. В рай душу графа понесли они. Роланд скончался, он в раю теперь. Карл в Ронсеваль вернулся наконец. Там ни тропинки, ни местечка нет. Где бы ни лежал убитый на земле французский или языческий боец. Где ты, племянник? Молвит Карл в тоске точка. Где вы, архиепископ Оливье? Жирен и побратим его Жири. Где вы, Атон и смелый Беранже? Его Ириван, что милый мне. Где ты, гасконский рыцарь Анжели? Где дук Самсон и Ансис Гордец? Старик Жерар из Русильона где? Где перы, коих я оставил здесь? Увы. Ни звука королю в ответ. Карл восклицает: «Выси благой творец. Зачем я не был с ними в этот день?» Рвет бороду, сдержать не может гнев. Рыдает он, и с ним бароны все. Без чувств там 20 000 человек. Седой Неман скорбит всего сильней. Нет рыцаря и нет барона там. Чтоб в грудь себя не бил и не рыдал. Горюют все о братьях и сынах.
о родичах, семьерах и друзьях. Без чувств от горя многие лежат. Один Немон переборол печаль. И говорит, как истинный вассал. Вон там, в двух ли, не более, от нас. Дорогу тучей пыль заволокла. То во свояси не Христе спеша. Вдогон поскачем, отомстим врагам. Король в ответ. Злодеи быстро мчат. Создатель, помоги их покарать. Цвет Франции погиб, то их вина. А то нас же воином он призвал. Милона и Тиба им в помощь дал. Останьтесь дом и горы охранять. И тех, кто здесь сподобился конца. Чтоб их ни лев, ни волк не растерзал. Чтоб мертвецов никто не обобрал. Чтоб не коснулась их ничья рука. Пока не возвратимся мы назад. Ответили бароны на приказ. Исполним все, сеньер и государь. Им 1000 бойцов оставил Карл. Карл приказал полкам трубить поход. В погоню он свои войска повел. Арабы убегают от него. Торопятся французы им вдогон. Но видит Карл, темнеет небосвод. На луг зеленый он с коня сошел. Пал на траву лицом, мольбу вознес. Чтоб солнце в небе задержал Господь. День удлинил и отодвинул ночь. И вот услышал ангела король. Тот ангел говорил с ним не в первый. Скачи, король, продлится свет дневной. Цвет Франции погиб, кто видит Бог. Злодеям ныне ты воздашь за все. Карл ободрился, вновь вскочил в седло. Бог ради Карла чудо совершил. И солнце в небесах остановил. Французы гонят вражей полки. Карл Вальтен и Брини Христей настиг. И к Сарагосе сарацин теснит. Его бароны бьют и рубят их. Им отрезают к бегству все пути. Арабы видят. Эбра впереди. Быстрее и глубже не найти реки. И нет на ней ни судна, ни ладьи. Воззвали к Тервагану беглецы. Попрыгали в поток, но не спаслись. Доспехи увлекли на дно одних. Те утонули раньше остальных. Других сперва снесло течением вниз. Кто разом захлебнулся, тот счастлив. Простились с жизнью в муках все враги. Скорбят французы. Граф Руланд погиб. Увидел Карл, что истребил врага. Кто от воды погиб, кто от меча. Несметная добыча им взята. Сошел король прославленный с седла. На землю полы восхвалил Творца. Когда он встал, уже погас закат. Карл молвил. Здесь мы сделаем привал. Вернуться в Ронсиваль мешает мрак. Да и коням некуда отдых дать. Их разнуздать и расседлать пора. Пускай всю ночь пасутся на лугах. Французы говорят. Король наш прав. Остановился наш король на отдых. Разбили стан французы в чистом поле. Со скакунов усталых сняли седла. Уздечки золотые сняли тоже. Пускай идут пастись на луг зеленый. Коль не нашлось для них иного корма. Уснули прямо на земле бароны. Забыли даже выставить дозорных. Вот на лугу лег император спать. Его копье большое, в головах. В доспехах он остался до утра. Броня на нем, блестяще ребела. Сверкает золотой его шишак. Меч Жуаес свисает вдоль бедра. Он за день цвет меняет 30 раз. Кто не слыхал про острие копья, пронзившие распятого Христа. Теперь тем острием владеет Карл. Его он вправил в рукоять меча. В честь столь большой святыни свой булат. Он Жуаезом, радостным, назвал. Тот меч французам памятен всегда. Недаром клич избранный, Манжуа. Недаром их никто не побеждал. Сияет месяц, и прозрачна ночь. Горю это племянники король. И графа Оливье жалеет он. И перов, и других своих бойцов. Чьи трупы полнят Ронсивальский дол. Рыдает он, сдержать не может слез. И молится, чтоб их простил Господь. Но утомил тяжелый день его. Он обессилел и впадает в сон. Лежат французы на поле пластом. Свалились даже скакуны их с ног. Траву жуют, а встать не могут вновь. Да, тот учен, кто выучен бедой. Уснул король, смертельно он устал. Но Гавриила Бог к нему послал. Чтоб тот его оберегал от зла. Архангел встал у Карла в головах. И в вещем снизил его очам. Бой, что должны французы будут дать. А это, грозный и тревожный знак. Взор император поднял к небесам. Лютуют там морозы, ветры, град. Свирепствуют там бури и гроза. Там молнии огнем слепят глаза. И прыщут на французские войска. Сжигает пламя древки пик дотла. Шипы золотые плавит на щитах. Копье ломает у бойца в руках. Коробит сталь брони и шишака. С французами стряслась к тому ж беда. Кидаются на них медведь и барс. Шлет змей, драконов, василисков ад. И 30 000 хищных грифов мчат. Хотят баронов Карла растерзать. Карл слышит крик. На помощь, государь. Скорбит король. Ему вассалов жаль. На выручку он селится бежать. Но видит пред собой большого льва. Из леса зверь выходит, зол и яр. На короля бросается, рыча. С чудовищем вступает в битву Карл.
Не знает он, чем кончится борьба. Но крепко спит, открыть не может глаз. Карл новый сон узрел за первым вслед. Он в ахине своем, пред ним медведь. На цепь двойную им посажен зверь. А 30 подбегают от Орден. И говорят на языке людей. Снимите, государь, с медведя цепь. Не по закону взят он вами в плен. Мы родича не отдадим на смерть. Но из дворца проворный пес приспел. Схватился с самым сильным из зверей. И покатился с ним по мураве. Жестокий бой меж ними закипел. Но Карл не знает, кто одержит верх. Все это ангел дал ему узреть. Но спит король, проснуться мочи нет. Марсилий возвратился в Сарагосу. В тени оливы с лошади сошел он. Свой меч, шишак и панцирь слугам отдал. Обезображен, на траве простерся. Лишился правой он руки по локоть. Лежит без чувств, теряет крови много. Вопит его супруга Брамимонда. Над ним рыдает и от скорби стонет. Вопят с ней 20 000 царей дворцев. Клянут владыку Франции жестоко. Стоял там Апалин, их идол, в гроте. Они к нему бегут, его поносят. За что ты, злобный бог, нас опозорил? И короля на поругание бросил. Ты верных слуг вознаграждаешь плохо. Они сорвали с идола корону. Потом его подвесили к колонне. Потом свалили и топтали долго. Пока он не распался на кусочки. Карбункул стервагана ими сорван. А Магомед повален в ров глубокий. Его там псы грызут и свиньи глажут. Король Марсилий вновь пришел в сознание. Снести себя велит он слугам в спальню. Где свод и стены роспись украшает. Его супруга Брамимонда плачет. Рвет волосы, зовет себя несчастной. В отчаянии громко восклицает. А Сарагоса, стольный град арабов. Твой славный властелин тобой утрачен. Изменники и трусы боги наши. Покинут ими он на поле брани. Спасти нас лишь эмир отныне властен. Позор ему, коль он за нас не встанет. Не сломит этих христиан бесстрашных. Пышнобородый Карл, их император. Всегда был сумасброден и отважен. От битвы сроду он не уклонялся. Жаль, что убить его, не в силах наших. Великий император и король. 7 долгих лет в Испании провел. В ней взял все города, все замки снес. Марсилия поверг в испуг большой. Войны еще не минул первый год. Как в Вавилон Марсилий шлет послов. Там был эмиром Балиган Седой. Вергилия с Гомером старше он. Писал король, чтоб спас эмир его. А если тот на помощь не придет? Он отречется от своих богов. И перейдет в святой Христов закон. И с Карлом дело кончит мировой. Войска эмир собрать не сразу смог. Ведь 40 стран он держит под рукой. Он долго снаряжал могучий флот. Галер и барж огромное число. Александрия, порт его морской. Там выждал он прибытия всех судов. Лишь в мае, первой летнею порой. Он отплыл во главе своих полков. Языческие полчища несметны. Гребут они, по ветру парус держат. На мачтах и на самых верхних реях. Карбункулы и фонари олеют. Залито море их слепящим светом. И в полночь вид его великолепен. Вот впереди встает испанский берег. От судовых огней он весь зарделся. К Марсилии о том пришло известие. Флот Балигана не встает на отдых. Из моря входит разом в пресноводье. Минует и Марбризу, и Марброзу. По Эбро вверх плывет без остановки. Карбункулам и фонарям нет щита. Озарена слепящим светом полночь. К утру суда достигли Сарагосы. Сияет день, и солнце взор слепит. На берег сходит Балиган с ладьи. Направо от него, Эспанели. 17 королей идут за ним. А герцогов и графов 6 нет сил. Под лавром, на густой траве, в тени. Ковер парчевый, цветом бел, лежит. Слоновой кости трон на нем стоит. Воссел на трон языческий эмир. В круг трона встать велит он остальным. Все слушают, а он им говорит. Вот что скажу я, ленники мои. Отныне Карл, французов властелин. Куска не съест, коль мы не разрешим. Испанию войной он разорил. Во Францию ему приду я мстить. Не дам ему вздохнуть, покуда жив. Коль не захочет сдаться, он погиб. И снял перчатку с правой он руки. Эмир сказал, и слово сдержит он. За все благо, что создал в мире Бог. На Ахен не отменит он поход. Соратники одобрили его. К себе двоих баронов он зовет. Один был Кларифон, Кларьен, другой. На свет родил вас Мальтраен король. Он в сталь бывал не раз моим послом. Скачите в Сарагосу во всю мочь. Марсилию скажите. Прибыл флот. С французами схватиться я готов. Коль с ними встречусь, будет бой жесток. Я дам мою перчатку вам с собой. Ему наденьте на руку ее. Вручите жезл вот этот золотой. Пусть утвердится он в правах придет. И на французов грену я войной. Коль Карл передо мною не падет. Коль не отринет он Христов закон.
корону я с него сшибу мечом. Арабы молвят. Мудр у нас сеньер. Бароны, в путь. Воскликнул Балиган. Жезлы и перчатку я вручаю вам. Послы в ответ. Мы едем, государь. Они поспешно в Сарагос умчат. Минуют 10 врат и 3 моста. По улицам летят меж горожан. Но в верхний город въехали едва. Как слышат стон и вопли у дворца. Там собралась язычников толпа. Рыдают все, клянут богов, кричат. Да сгинут Магомед и Терваган. И Апалин, что погубили нас. Куда деваться нам, куда бежать? Постигли нас беда и вечный срам. Наш властелин Марсилий жив едва. Кисть правую отсек ему Роланд. Пал белокурый Журфали вчера. Испанская земля в руках врага. Послушали послы, сошли с седла. С коней послы в тени оливы сходят. Двум слугам маврам отдают поводья. Один берет рукой за плащ другого. Идут они по лестнице дворцовой. Вступают в спальню короля, под своды. Дурной привет учтиво произносит. Пусть Магомед всесильный, в чьей мы власти. И Терваган, и Апалин наш грозный. От бед избавит короля с женою. Вздор вы сказали, молвит Брамимонда точка. Изменники и трусы наши боги. Нам в Ронсевале не пришли на помощь. В бою не защитили наши войска. Не сохранили моего сеньера. Проститься с правой кистью был он должен. Отрублена она Роландом гордым. Весь край испанский Карл захватит скоро. Что делать мне, несчастный и бездольный? Как жаль, что не убита до сих пор я. Уймитесь, госпожа. Сказал Клариен. От Балигана принесли мы весть. Он с войском к вам на выручку приспел. Шлет королю перчатку он и жезл. Поднялся флот его по Эбро вверх. У нас 4000 галер. А барж, ладей, филюк, не перечесть. Эмир наш и могущественный смел. Отыщет Карла он в его земле. Убьет или принудит сдаться в плен. Так Брамимонда говорит в ответ. Французов может он найти и здесь. Они воюют против нас 7 лет. Их император, доблестный боец. Его не испугает даже смерть. Пред ним дитя любой из королей. С ним ни один не сладит человек. Марсилий молвил. Помолчи, жена. Ко мне им подобает речь держать. Вы видите, послы, я жду конца. Мне некому владения завещать. Имел я сына, но вчера он пал. Пусть мой сеньер-эмир придет сюда. Я признаю, что я его вассал. Коль хочет, пусть возьмет себе мой край. Но только от врага избавит нас. Я дам ему совет, как воевать. Так, чтоб за месяц был разгромлен Карл. А вот ключи от Сарагосы вам. Чтобы во всем не верил Балиган. Послы в ответ. Вы мудры, государь. Послам Марсилий молвил. Император. Разбил моих людей, страну разграбил. Взял и разрушил города и замки. Теперь он с войском стал Эбрастаном. 7 миль отсюда до него, не дальше. Пускай эмир спешит туда с полками. И нанесет там поражение Карлу. Дал он ключи от города посланцам. Отвесили они поклон прощальный. Расстались с ним, помчались в путь обратный. Послы вскочили на коней своих. В тревоге к Балигану понеслись. Приехали туда, где ждал эмир. От Сарагосы подали ключи. Что вы видали? Он послов спросил. Что ж короля ко мне не привезли? Клариен в ответ. Он при смерти лежит. Вчера французы по ущельям шли. Во Францию вел император их. Он арьергард надежный отрядил. Там граф Роланд, его племянник, был. И все 12 пэров вместе с ним. И 20 000 рыцарей лихих. Король Марсилий с ними в бой вступил. Он и Роланд в сражении сошлись. Роландов меч Марсилия настиг. И правой кисти короля лишил. Граф и его наследника убил. И рать арабов стер с лица земли. Марсилий бегством должен был спастись. Карл Кебра по его следам спешит. Король велел о помощи просить. Испанию он вам отдать сулит. Задумался эмир, челом поник. Чуть не лишился разума с тоски. Сказал Клариен эмиру. Государь. Был в Ронсевале сильный бой вчера. Погибли у французов граф Роланд. 12 пэров, коих любит Карл. И вся 20-тысячная рать. Король лишился правой кисти там. Карл вышел Кебра по его следам. У мавров нет ни одного бойца. Кто уцелел в бою, погиб в волнах. Французы у реки разбили стан. Теперь рукой подать от них до нас. И вам легко закрыть им путь назад. Сверкнул глазами грозно Балиган. Возликовал, услышав речь посла. С престола поднялся и приказал. Бароны, пусть покинет рать суда. Все на коней. Довольно медлить вам. Коль не успеет старый Карл бежать. Ему я отомщу за короля. За кисть его он голову отдаст. С судов арабы на берег сошли. Седлают мулов и коней своих. И скачут в путь, что ж больше делать им. Эмир в поход дружины проводил.
И другу же Мэйфэну говорит: «Ты подначил, возьмешь мои полки. Сам Балига на твой скотдиль намчит». Летят четыре герцога за ним. Вот в Сарагосу прибыли они. К крыльцу подъехал, слез с коня эмир. Ему четыре графа помогли. К нему сбегает Брамимонда вниз. На мраморных ступенях голосит: «Увы мне, повелитель мой погиб». И падает пред Балиганом ниц. Эмир ей помогает встать с земли. Идет наверх и вместе с ней скорбит. Король увидел, входит Балиган. Двум слугам сарацинам приказал: «Приподнимите вы меня слегка». Он в левом кулаке перчатку сжал. И молвил так: «Сеньер и государь, владения мои, и весь мой край. И Сарагосу я вручаю вам. Я и себя и рать сгубил вчера». Эмир ему ответил: «Мне вас жаль. Но медлить тут я не могу никак. Ведь Карл уйдет, меня не станет ждать. Перчатку ж вашу я приму от вас». Покой эмир покинул весь в слезах. По лестнице спустился до крыльца. Сел на коня, догнал свои войска. Вперед помчался, во главе их встал. Бросает то и дело клич полкам: «Вперед! Французы не уйдут от нас». Чуть день взошел и небо озарилось. Проснулся Карл, французов повелитель. И Гавриил, сон короля хранивший, благословил его своей десницей. Доспехи снял с себя король великий. Бароны вслед за ним разоружились. И поскакало войско торопливо. По тропам и дорогам в путь неблизкий. Взглянуть на тех, кто пали и погибли. В день злополучной Рунсевальской битвы. Карл прискакал обратно в Рунсеваль. При виде мертвых горько зарыдал. Французам молвил: «Не спешите так. Я впереди теперь поеду сам. Племянника хочу я отыскать. Раз в Ахине я Новый год встречал. Немало собралось баронов там. И каждый похвалялся тем, что храбр. А мой племянник граф Роланд сказал, что, коль придется на чужбине пасть, он будет впереди своих лежать, спиной к отчизне и лицом к врагам. Как победитель даже в смертный час». Отстала свита набросок копий. На холм искать Роланда едет Карл. Карл стал искать Роланда на холме. Там у травы не зелен, красен цвет. Алеет кровь французская на ней. Заплакал Карл, не плакать мочи нет. Три глыбы он меж двух дерев узрел. На них увидел Дюрандаля след. Близ них нашел племянника в траве. Как мог король всем сердцем не скорбить? Он спешился там, где лежал мертвец. Покойника прижал к груди своей. И с ним без чувств простерся на земле. Король пришел в сознание опять. Неман и Аселен, гасконский граф. Брат Жофруа Тьерри и Жофруа. Снести его под сень сосны спешат. Увидел Карл, лежит пред ним Роланд. Оплакивать племянника он стал. «Пусть, друг Роланд, Господь простит тебя. Тебе не будет равных никогда. В искусстве бой вести и побеждать. Кто отстоит честь Карла от врага?» И вновь король без чувств и сил упал. Король наш Карл пришел в сознание вновь. Бароны держат на руках его. Племянника он видит пред собой. Тот с виду цел, но побелел лицом. Глаза его потухли, мутен взор. Стал наш король тужить над мертвецом. «Да впустит в рай тебя, Роланд, Господь. Тебе даст место средь святых цветов. Себе на горе ты сюда пришел. Мне о тебе теперь скорбить по гроб. Лишусь я славы и утрачу мощь. Кто отстоит честь Карла от врагов? Мой лучший друг расстался здесь со мной. Нет средь моей родни таких бойцов». Рвет волосы в отчаянии король. Стотысячная рать скорбит кругом. Не в силах слезы удержать никто. А друг Роланд, когда я в лоне буду? Когда опять увижу край французский? Из многих стран пришельцы соберутся. И спросят, почему ты не вернулся? А я скажу: в Испании он умер. Мне королевством будет править трудно. Скорбь о тебе всю кровь мою иссушит. Роланд, мой друг, цвет молодости смелой. Когда я буду в Ахинской капелле? Придет туда народ послушать вести. И горестно я объявлю пришельцам: погиб Роланд, стяживший мне победы. Мы в страхе саксов больше не удержим. Пойдут теперь на нас болгары, венгры. Восстанут Рим, Апулия, Палермо. И Калифорн, и африканцы-негры. День каждый будет приносить мне беды. За кем пойдут мои полки в сражение? Коль нет того, кто шел пред ними первым. А Франция, как ты осиротила. Так горько мне, что рад я был бы смерти. Рвет бороду король, скорбит безмерно. Рвет волосы седые в сокрушение. Стотысячная рать с ним плачет вместе. Увы, ты жизни, друг Роланд, лишился. Пусть рай отверзнет пред тобой спаситель. Для Франции позор твоя кончина. Я так скорблю, что не в охоту жить мне. Мои бойцы из-за меня погибли. Царю небесный, сын святой Марии. Пусть не вступлю я вновь в ущелье Сизы. Пусть раньше плоть мою мой дух покинет. Чтоб с душами их воссоединиться. Пусть здесь меня схоронят рядом с ними.
Рвет бороду седую Карл Великий. И говорит Неман. Скорбит властитель. Анжуец Жофруа сказал. Сеньер. Умерить постарайтесь вашу скорбь. Пусть сыщут христиан меж мертвецов. Всех наших, кто арабами сражен. И приготовят погребальный ров. Король ответил. Затрубит и в рог. В рог Жофруа Анжуйский затрубил. По слову Карла спешились полки. Средь мертвецов нашли друзей своих. Тело в могилу общую снесли. Немало с войском шло духовных лиц. Епископов, аббатов и других. Они, свершив заупокойный чин, усопшим отпустили все грехи. И обкурили фимиамом их. И с превеликой честью погребли. Что делать, их с собой не увести. Лишь трех бойцов земли не предал Карл. То были Оливье, Турпин, Роланд. Им грудь рассыть велел он пополам. Извлечь и в шелк закутать их сердце. Зашить в оленью кожу их тела. Вести домой в трех мраморных гробах. Но до того, как положить туда. Обмыть настоем перца и вина. Тибо и жебой накликнул Карл. Милона и Атона подозвал. Везите мертвецов на трех возах. Ковром восточным их накрыв сперва. Путь к Франции направил Карл Великий. Как вдруг разъезд языческий увидел. Вот два гонца от мавров отделились. Приносит Карлу вызов от эмира. Вам не уйти от нас, король спесивый. Наш Балиган повсюду вас настигнет. С несметным войском он сюда явился. Посмотрим, впрямь ли вы неустрашимы. Король рукой за бороду схватился. Припомнил всех, кто пали и погибли. Окинул войско взором горделивым. И громким, звучным голосом воскликнул. В седло, бароны. Приготовьтесь к битве. Карл первым стал изготовляться к бою. Шлем завязал, надел свой панцирь добрый. И бедра припоясал жуаезом. Мечом, блестящим, словно в полдень солнце. На шею он повесил щит геронский. Схватил копье, потряс его рукою. Сел на коня лихого Тансандера. Что добыл он у брода под Марсоной? Где ему бит был Мальпалин Нарбонский? Он отпустил узду, пришпорил лошадь. Мчит сквозь 30-тысячное войско. Взывает. С нами Бог и Петр Апостол. 100 тысяч человек по знаку Карла. Сошли с коней, доспехи надевают. Как хороши бойцы в наряде браном. Как остро их оружие, кони статны. Как ловко вновь они в седло садятся. Ответят на удар, а не ударом. Значок с копья до шишака свисает. Отрадно Карлу видеть их отвагу. Он молвит Жозерану из Прованса. Неману и Ансельму, графу Майнца. Могу ли не верить я в таких вассалов? Тот глуп, кто с ними убийца мавров. Коль не христи сойтись посмеют с нами. За смерть Роланда мне они заплатят. Неман ответил. Дай нам Бог удачи. Рабеля с Генеманом Карл призвал. И молвил. Тем вы станете для нас. Чем были Оливье и граф Роланд. Я меч и Алифан вручаю вам. Полк головной возьмите под начал. Я первыми пошлю вас на врага. 15 тысяч юношей вам дам. Да столько же прикроют с тылу вас. Ведут их же Бойн и с ним Лоран. И вот уже Неман и Жозеран. Построили два первые полка. Коль не грянет бой, он будет яр. В передних двух полках, одни французы. За ними третий выстроился тут же. Он весь составлен из баварцев дюжих. Их ровным счетом 20 тысяч будет. В бою они не дрогнут и не струсят. Так мило сердцу Карла эти люди. Что лишь французов больше их он любит. Их вождь, аж едачанин, граф могучий. Бойцы такие поля не уступят. Уже готовы три полка к сражению. Неман четвертый выстроил поспешно. Из воинов могучих и отменных. Живущих в дальних алиманских землях. Их 20 тысяч в том полку, не меньше. Доспехи их надежны, кони резвы. Они умрут, а верх в бою одержат. Ведет их в бой Эрман, фракийский герцог. Погибнет он скорей, чем оробеет. Неман и Жозеран прованские с ним. Бойцов нормандских в пятый полк свели. В нем 20 тысяч воинов лихих. Прочны их брони, резвы скакуны. Их можно перебить, нельзя пленить. Никто не равен в ратном поле им. Идут с Ришаром старым в бой они. Копьем отважно будет он разить. Бретонцы составляют полк шестой. Их ровно 30 тысяч набралось. Мчат на конях они во весь опор. По-рыцарски вздымают вверх копье. Велел Адон, бретонцев тех сеньер. Чтоб подначил их взяли Невилон. Тибо из Реймса и Марк граф Атон. Он молвил им. Мой полк ведите в бой. Уж 6 полков у Карла вышло в поле. 7-й, Неман, баварский герцог, строит. Из Пуату Саверни в нем бароны. Всего их наберется 1040. Надежны их доспехи резвы кони. Стоит тот полк от остальных поодаль. Король бойцов благословил рукою. Их Жозерану и Гавсельму отдал. В 8-й по счету полк Неман зачислил. Фламандские и фриские дружины. Бойцов в 8-м полку за 40 тысяч.
В бою они всегда неустрашимы. Король сказал: «Побьем врага с такими». Тот полк Римбо с Аманом Галисийским. На сарацин бесстрашно нынче двинут. Отряд 9-й Жазеран с Ниманом. Составили из воинов отборных. Из лотарингцев и бургунцев рослых. Людей в нем 1050 и более. Подвязаны их шлемы, блещут брони. Сверкают острия коротких копий. Коль с поля враг не убежит без боя. Они ему дадут отпор жестокий. Тьерри, аргонский герцог, их предводит. Составлен из французов полк 10-й. А в нем 100 000 доблестных вассалов. Крепкие их руки и горда осанка. Сед головой и бородой у каждой. На всех двойные панцири и латы. При каждом меч французский или испанский. При каждом крепкий щит с особым знаком. Вот, Манжуа. Их ратный клич раздался. Ведут их на арабов император. И Жофруа Анжуйский с Орифламой. То, стяг Петра. Он прежде, римским, звался. А ныне, Манжуа, ему название. Король наш Карл сошел на луг с седла. На мураву лицом к востоку пал. Глаза возвел с надеждой к небесам. Смиренно молит Господа Христа. Защитою нам будь, Спаситель наш. Всеправедный наш Бог, Ионе встарь. В китовом чреве не дал ты пропасть. От гибели ты Ниневию спас. Ты Даниила вызволил из рва. Где пищей львам пророк был должен стать. Трех отроков исторг ты из огня. Прострижены не надо мною блай. Будь милостив ко мне и в этот раз. За смерть Роланда дай отмстить врагам. Молитву сотворил король и встал. Грудь осенил он знамением креста. Сел на коня, вдел ноги в стремена. Держали их Неман и Жазеран. Копье схватил и щит привесил Карл. Как он могуч, и строен, и удал. Осанист телом и красив с лица. Никто его не выбьет из седла. В тылу и впереди труба трога. Но вот покрыл все звуки алифан. И о Роланде зарыдала рать. На бой наш император гордо скачет. Он бороду поверх брони спускает. Весь полк в 100 000 также поступает. Теперь узнать француза можно сразу. Минует рать холмы, минует скалы. Мчит по долинам и ущельям мрачным. На склон из гор безлюдных вылетает. И вот она опять в стране испанской. И вот привалом на равнине стала. Меж тем разъезд вернулся в стан арабский. Идет один сириец к Балигану. Сеньер, узрели мы спесивца Карла. Могучие и верны его вассалы. Вам битва предстоит, вооружайтесь. Эмир ответил. Вижу, ты отважен. Труби ты, чтобы рать обои знала. Стан барабанной дробью оглашен. Рогов и труп несется звонкий зов. Рать спешилась и снарядилась в бой. И сам эмир не отстает от войск. Он в золоченый панцирь грудь облег. Надел шишак с насечкой золотой. На левый бок привесил свой клинок. Эмир ему название изобрел. Прожуаес, меч Карла, слышал он. И потому пресьюзом меч Нарик. Таков же бранный клич его бойцов. Когда они врагу дают отпор. Эмир надел на шею щит большой. Из золота навершье у него. Ремень прострочен шелковой тесьмой. Берет эмир Мальти, свое копье. Не древко у тога копья, ослоп. А наконечник мол свезет с трудом. Садится ловко Балиган в седло. Марколь заморский стремя подает. Меж пятый мира, футов 5 с лихвой. Он в бедрах узок, а в плечах широк. В груди могуч, на диво весь сложен. Взор у него и ясен и остер. Он волосом курчав и горд лицом. Бел головой, как яблоня весной. Известен он отвагой боевой. Берем Христа, вот был бы славный вождь. Коня он шпорит так, что брызжет кровь. Одним прыжком перелетает ров. Хоть футов 50 и будет в нем. Арабы молвят. Вот боец лихой. Французам до такого далеко. Кто бы ни схватился с ним, он верх возьмет. Безумен Карл, что с поля не ушел. Эмир на вид был доблестный боец. Он бородою яблони белей. Меж мавров славен мудростью своей. На поле битвы горделев и смел. А сын его Мальприм, второй отец. Во всем блюдет он славных предков честь. Отцу он молвит. Скачем в бой скорей. Чтоб Карл уйти обратно не успел. Ответил Балиган. Нет, он храбрец. О нем не зря сложили столько жест. Но с ним Роланда больше нет теперь. И он над нами взять не сможет верх. Любезный сын Мальприм, эмир сказал. Вчера погибли славный граф Роланд. И Оливье, что именитый храбр. И Перы, коих Карл любил всегда. И с ними в 20 000 копий рать. За тех, кто жив, перчатки я не дам. Сомнения нет, вернулся Карл назад. Сириец из Разизда мне сказал. Что рать разбил на 10 полчищ Карл. Мчат впереди 2 смелые бойца. Трубят они в трубу и в алифан. Ведут 15 000 христиан. Из юношей составлен тот отряд. Детьми своими Карл их любит звать. Разить они жестоко будут нос. Мальприм ему. Дозволь мне бой начать.
любезный сын Мальприм, эмир в ответ. Я так и поступлю, как ты хотел. Иди и христиан нещадно бей. Пойдут с тобой перс, король Торли. И Дапамер, князь лютических земель. Знай, если ты сопь ешь с французов, спись. В Лен дам тебе я часть страны моей. От Кайруана и по Маракеш. Мальприм сказал. Благодарю, отец. И принял во владение удел. Король Флори в то время им владел. Увы, Мальприму не пришлось вовек. Тот Лен узреть и там на трон высесть. Эмир спешит объехать ратный строй. За ним наследник, ростом он высок. А Персторли и Лютич Дапамер. Выводят рать из 30 полков. Людей в них столько, что и не сочтешь. В слабейшем 1050 бойцов. Полк первый, батентроцы на подбор. Набрал эмир Вэнсинов во второй. Люд этот волосат, больше голов. Щетина весь, как кабаны, зараз. Нубийцев, русов в третий полк он свел. Барусов и славян, в четвертый полк. Соробы, сербы, пятый полк его. Берут армян и мавров в полк шестой. И иерихонских жителей в седьмой. Из черных негров состоит восьмой. Из курдов, полк девятый целиком. В десятом, из Балиды злой народ. Возвысил голос Балиган седой. Клянется плотью Магомета он. Ума лишился, видно, Карл король. Коль рать его отважится на бой. Заплатит нам за это он венцом. За 10 полками, новых 10. Набрали в первый мерзких ананиев. Далекого Вальфанта населения. В другой свели всех турок, персов, в третий. В четвертый, орды диких печенегов. А в пятый, и аваров и сольтернцев. В шестой, армян и угличей свирепых. В седьмом отряде, Самуила племя. В восьмом с девятым, прусы и славянцы. В десятом, люд из Оксианской степи. Проклятый род, что в господа не верит. Не видел мир ротявленней злодеев. Их кожа, как железо, отвердела. Им не нужны ни панцири, ни шлемы. Жестокие и хитрые они в сражении. За 10 полками, 10 новых. Полк первый, исполинские мальпросцы. Второй, из гуннов, в третьем, венгров толпы. В четвертом, люд Бальдисы отдаленный. Полк пятый состоит из вальпиносцев. Шестой, из Аглии и бойцов Маразы. Из Львов полк седьмой и отримонцев. В трех остальных, аргальцы и кларбанцы. И, наконец, бородачи вольфранцы. Народ, который ненавистен Богу. Полков там было 30 ровным счетом. Об этом нам, деяния франков, молвят. Под звуки труп арабы скачут гордо. Могучий мир и храбростью известен. Несут пред ним хорубь с драконом в сечу. И стяги Тервагана с Магометом. И Аполленово изображение. Вокруг него горцуют хананеи. Их голоса разносятся далече. Кто от богов ждет помощи в сражении, тот помолиться должен им смиренно. Арабы устремляют взоры в землю. Склоняют головы в блестящих шлемах. Французы им кричат. Готовьтесь к смерти. Сегодня вам не избежать возмездия. Храни, Создатель, Карла от неверных. И не спошли ему в бою победу. Премудрый светил разумом и мир. Он двум вождям и сыну говорит. Бароны, ваше место, впереди. Вы поведете в бой мои полки. Но я себе оставлю лучших три. Армян отважных, турок удалых. Мальпросский полк, где каждый, исполин. Да оксианский полк добавлю к ним. Мы Карла и французов разгромим. Коль с поля он посмеет не уйти. То головы спесивцу не сносить. Вполне он эту участь заслужил. Войска несметны, и полки прекрасны. На ровном месте в бой они вступают. Нет там ни гор, ни леса, ни оврага. Насквозь друг друга видят убирати. Эмир кричит. За мною, род проклятый. Все на коня и битву начинайте. Несет амбор из Алаферна знамя. Звучит, присьез. Военный клич арабов. Французы отвечают. Смерть поганым. И, манжуа, в лицо бросают маврам. Трубят все трубы в войске христианском. Но Алифан все звуки заглушает. Враги вопят. Отважны люди Карла. Бой предстоит нам долгий и ужасный. Равнина широка, простор безмерен. На шлемах золотых горят каменья. Щиты и брони нестерпимо блещут. Значки на древках копий гордо реют. И трубы оглашают всю окрестность. Но Алифан всех труб звончей и реще. К эмиру призывают Канабия. Он брат его и правит Флоридеей. Да Вальсевре он землями владеет. На войско Карла брат укажет не христь. Взгляните, сколько во французах спеси. Как Карл на нас бросает взоры дерзко. Ведет он полк бородачей в сражение. Их бороды торчат поверх доспехов. Как свежий снег на льду, их кудри белы. Мечи у них остры, а копья метки. Жестокая нас ожидает сеча. Подобной ей не видел мир вовеки. От строя дальше Балиган отъехал. Чем дальше долетит обструганная ветка. К дружинам обратился с краткой речью.
Я проложу вам путь, за мной, смелее. Затем Эмир потряс копейным древком. На Карла он направил наконечник. Когда Эмира Карл узнал в лицо. Узрел дракона, ратный стяг его. И множество языческих полков. Покрывших всю равнину целиком. Коль не считать тот луг, где встал король. Французам крикнул в полный голос он. Бароны, нет среди вас плохих бойцов. Вы все не раз со мной ходили в бой. Пред вами, враг, чей нрав труслив и подл. В чьей вере правды нету ни на грош. Пусть мавров много, что нам до того. Кто смелый в Бога верует, за мной точка. Коня он тронул шпорой золотой. 4 раза прыгнул Тансандер. Вся рать сказала. Вот боец лихой. Мы не покинем вас в бою, сеньер. Сияет солнце, светил яркий день. Прекрасны рати, и полков не счесть. Передние ряды сошлись уже. Граф Генеман и рядом граф Рабель. Бросают повод, гонят вскачь коней. Французы дружно мчатся им во след. Разят копьем, пускают в дело меч. А ой, краткая. Вот граф Рабель, отважный рыцарь, мчит. Коня златою шпорой горячит. Торли, король персидский, встречен им. Ни щит, ни панцирь мавра не спасли. Пронзил его Рабель копьем своим. С седла в кустарник бездыханным шип. Кричат французы. Бог нас сохранит. Прав наш король, и долг велит с ним быть. Князь Лютичий схватился с Генеманом. Но граф его в щит расписной ударил. Пронзил и раздробил на князе панцирь. Вплоть до значка всадил копье в араба. Хоть плач, хоть смейся мертвым полон на зим. Французы, видя это, закричали. Бароны, в бой. Друзья, не отставайте. Прав наш король, а не христиане правы. Вершит над ними ныне суд создатель. Вот мчит Мальприм на белом скакуне. В ряды французов сходу он влетел. Удары соплет, бьет, что силы есть. Нагромождает груды мертвых тел. Эмир в тревоге к войску держит речь. Бароны, я вскормил вас с юных лет. Мой сын пробиться к Карлу захотел. Но он один, а христиан не счесть. Бойца смелее я не найду вовек. На выручку, иль ждет его конец. Пускают мавры вскачь своих коней. Удар их тяжек, натиск их свиреп. Столь беспощадный бой кипит везде. Что не видал еще такого свет. Могучи рати, и полки несметны. Они уже вступили все в сражение. Язычники упорны и свирепы. Творец как много сломано доспехов. Изрублено щитов, копейных древков. Взглянуть бы вам, как ими дол усеян. Ковыль на нем с утра был свеж и зелен. Теперь от крови взмок и побурел он точка. Эмир опять кричит полкам неверных. Вперед, рубит и христиан смелее. Упорно и ожесточено сеча. Такой еще не видел мир от века. Одна лишь смерть противников разделит. Эмир к своим язычникам взывает. Разите, чтоб победа нам досталась. Я дам вам женщин, стройных и прекрасных. Удел и эфеды дам в награду. Арабы молвят. Мы разим отважно. Ломаются их копья от ударов. Берутся за мечи 100 000 мавров. Сражение и долго и ужасно. Тем бой знаком, кто видел эту схватку. К французам обращает слово Карл. Я вас люблю и доверяю вам. Вы все сражались за меня не раз. Немало мне завоевали стран. В награду вам я все готов отдать. Богатство, земли, самого себя. Отмстите лишь за родичей сполна. За всех, кто в Ронсевале пал вчера. Вы знаете, кто в этой битве прав. Французы молвят. Знаем, государь. Их 20 000 ровным счетом там. Они клянутся именем Христа. Что Карлу будут верны до конца. Летят они с мечами на врага. Сшибают мавров копьями с седла. Кровопролитна битва и страшна. Мчит на коне Мальприм по полю боя. Ряды французов беспощадно косит. Неман его окидывает взором. Парыцарский удар ему наносит. Щит сарацина пробивает сходу. Копьем ему пронзает панцирь добрый. Его со скакуна свергает мертвым. Средь 700 языческих баронов. Вот Канабей, эмира младший брат. Коня ударил шпорами в бока. Свой меч с хрустальной рукоятью сжал. Шлем на Немане прорубила сталь. Разрезала с размаху пополам. Все 5 ремней на шейных порвала. Под шлемник задержать не мог удар. Клинок рассек его на 2 куска. Один из них упал к ногам коня. Неману ни за что бы не сдобровать. Но бог помог, не сброшен он с седла. Успел обнять за шею скакуна. Когда бы ударил мавр еще хоть раз. Дух испустил бы доблестный вассал. Тут подоспел к нему на помощь Карл. Смерть герцогу Неману угрожает. Мавр норовит опять его ударить. Воскликнул Карл. Ты будешь, трус, наказан. И на араба ринулся отважно. Пробил он щит его, к груди прижатый. Прорезало копье на грудник вражей. Пал на землю всадник, а скакун умчился. Почувствовал король большую скорбь.
когда увидел, что в крови Неман. Что на траву бежит она ручьем. Дал герцогу совет разумный он. Скачите без опаски вслед за мной. Противник ваш сражен моим копьем. В злодея крепко я вогнал его. Неман в ответ. Сеньер, я видел все. Коль буду жив, вам отслушаю с лихвой. Помчались в бой они бок о бок вновь. Во след, 20-тысячный их полк. Французы рубят и крушат врагов. Мчит по полю на скакуне Эмир. Бьет графа Генемана, что есть сил. Пронзил копьем прижатый к сердцу щит. Одним ударом панцирь раскрыл. Отсек все ребра от грудной кости. С седла христианина мертвым сшиб. Лорана с Жебайном он сразил. Ришар, сеньер норманцев, им убит. Язычники вопят. Коли, руби. Пресьёс от христиан нас охранит. Взглянуть бы вам на войско Болигана. На тех аргойльцев, басков, оксианцев. Неотразимы копии их удары. Но поле наше им не уступают. На землю трупы валятся все чаще. До вечера не утихает схватка. Урон немалый терпят люди Карла. Бой кончится, придется им поплакать. Бьют мавры и французы, что есть сил. Их копья разлетаются в куски. Взглянуть бы вам, как там дробят щиты. Услышать бы, как сталь о сталь звенит. Как в панцире врезаются клинки. Как на земь тот, кто сбит с коня, летит. Как издает он перед смертью крик. Вам этого до гроба не забыть. Сражение в Синеистове кипит. Вот Аполлина стал и мир молить. И Тервагана, Магомета с ним. Я вам служил, кумиры ваши чтил. Из золота я их велю отлить. Лишь помогите Карла победить. Вдруг же Мельфы на миру возвестил. Ему был другом этот сарацин. Сеньер, для вас день нынче несчастлив. Пал от руки врага ваш сын Мальприм. И Канабей, ваш брат, в бою погиб. Сразили два христианина их. Карл, мнится мне один из их убийц. Уж больно у него могучий вид. И белапрельский цвет его седин. Шлем наклонил, услышав весть, эмир. От горя головой на грудь поник. Он так скорбит, что свет ему не мил. Позвать жангли заморского велит. Воскликнул Болиган, ко мне, жангли. Вы, мудрый и правдивый человек. Ценил я неизменно ваш совет. Скажите мне, кто должен одолеть? Кто, я или Карл, в бою одержит верх? А тот ответил. Суждена вам смерть. Вас боги ваши не спасут уже. Французы храбры, и король их смел. Таких бойцов не видел я вовек. Но все же бросьте клич, пусть бьются все. Мавр, оксианец, турок, энфриперс. Чтобы нас не ждало, медлить смысла нет. Эмир палатам бороду расправил. А набили боярышника в мае. Чтобы ни было, он прятаться не станет. Кустам трубу язычник прижимает. Трубит в нее, чтоб слышали все мавры. Мчит по полю и нехристей скликает. Заржали и завыли оксианцы. Залаяли аргайльцы по собачьи. На христиан неистово помчались. Полки их смяли и ряды прорвали. 7000 их убили басурмане. Аж едачанин сроду не был трусом. Вовеки мир бойца не видел лучше. Заметил он, что дрогнули французы. Велел позвать Тьерри Арганца тут же. И Жазерана с Жофруа Анжуйским. И молвил Карлу гордо и разумно. Взгляните, как арабы наших рубят. Пускай венца лишит вас вездесущий. Коль отомстить у вас не хватит духу. Все промолчали. Отвечать нет нужды. Коней бароны шпарят, вскачь несутся. Язычников нещадно бьют повсюду. Разят арабов император Карл. Ажье, Неман, анжуец Жофруа. Что носит императорский штандарт. Особенно Ажье дачанин храбр. Коню он шпары дал, понесся вскачь. Убил того, кто нес с драконом стяг. Ажье Амбора вышиб из седла. Конем хоруг Эмира растоптал. Эмир увидел, что дракон упал. Что знамя Магомета, у врага. И понял тут язычник Болиган. Что Карл Великий прав, а он не прав. Поприутихаяла ярость басурман. Карл вопрошать своих баронов стал. Достаточно ли сил еще у вас? А те в ответ. Не тратьте зря слова. Позор тому, кто не разит с плеча. День миновал, вечерний час подходит. Но меч враги не вкладывают в ножны. Отважны те, кто рати свел для боя. Их ратный клич звучит, как прежде, грозно. Пресьёс. Кричит эмир арабский гордо. Карл, Манжуа, в ответ бросает громко. По голосу один узнал другого. Сошлись они на середине поля. Тот и другой пускают в дело копья. Врагу удар наносят в щит узорный. Его пронзают под навершием толстым. Распарывают на кольчугах полы. Но невредимы остаются оба. Полопались у них подпруги сидел. С коней бойцы свалились на земь боком. Но на ноги вскочили тотчас ловко. Свои мечи булатные исторгли. Чтоб снова продолжать единоборство. Одна лишь смерть конец ему положит. Отважен милый Франции властитель.
но даже он не устрашит эмира. Враги мечи стальные обнажили. Бьют по щитам друг друга, что есть силы. Навершие, кожа, обручи двойные. Все порвалось, расилось, раскочилось. Теперь бойцы одной броней прикрыты. Клинки из шлемов высекают искры. Не прекратится этот поединок, пока эмир или Карл не повинится. Эмир воскликнул. Карл, совету внемли. В вине покайся и проси прощения. Мой сын тобой убит, то мне известно. Ты беззаконно вторгся в эту землю. Но коль меня признаешь сюзереном, ее получишь в ленное владение. Мне это не пристало, Карл, ответил точка. С неверным я не примирюсь вовеки. Но другом буду я тебе до смерти. Коль ты согласен воспринять крещение и перейти в святую нашу веру. Эмир ответил. Речь твоя нелепа. И вновь мечи о броне зазвенели. Эмир великой силой наделен. Бьет Карла он по голове мечом. Шлем разрубил на короле клинок. Проходит через волосы его. Наносит рану шириной в ладонь. Срывает кожу, оголяет кость. Шатнулся Карл, чуть не свалился с ног. Но не дал одолеть его Господь. К нему послал он Гавриила вновь. И ангел молвил. Что с тобой, король? Король услышал, что промолвил ангел. Забыл о смерти он, забыл о страхе. К нему вернулись разум, мощь и память. Мечом французским он врага ударил. Пробил шишак, украшенный богато. Лоб раздробил, разбрызгал мозг араба. До бороды расы Кремира сталью. Упал язычник, и его не стало. Клич, Манжуа, бросает император. Неман, услышав это, к Карлу скачет. И сесть на Тансандера помогает. Бегут арабы. Так судил Создатель. Услышал он мольбы французов наших. Бегут арабы. Так судил Творец. Карл и бароны мчатся им вослед. Король кричит. Вершите суд и месть. Воздайте за родных и за друзей. Вы утром их оплакивали смерть. Да будет так. Гремят полки в ответ. Французы мавров бьют, что силы есть. Удастся лишь немногим уцелить. Зной нестерпим, и пыль столбом клубится. Французы мчат вдогонку сарацинам. Но сарагосы скачут вслед за ними. Меж тем на башню Брамимонда вышла. Стоит она на ней с неверным клиром. А у него и вид богопротивный. И сана нет, и темя не побрита. Победу Карла королева видит. И восклицает. Магомед, спаси нас. А государь пресветлый, мы погибли. Пал Балиган позорной смертью в битве. Лицо к стене поворотил Марсилий. Заплакал, к долу головой склонился. И принял, нераскаянный, кончину. И завладел его душой нечистой. Спасаются арабы, кто как может. Закончил битву Карл победой полной. Повержены ворота Сарагосы. Французы видят. Беззащитен город. Король в столицу мавров вводит войско. В ней на привал он станет этой ночью. Горд и доволен Карл Седобородый. Ему сдала все башни Брамимонда. Больших десяток, малых за полсотни. Победа с тем, над кем десница Божья. День миновал, и ночь на землю пала. Луна взошла, и звезды засверкали. Взял город Сарагосу император. Он 1000 баронов посылает. Пусть синагоги жгут, мечети валят. Берут они и ломы, и кувалды. Бьют идолов, кумиры сокрушают. Чтоб колдовства и духу не осталось. Ревнует Карла вере христианской. Велит он воду осветить прилатом. И мавров окрестить в купелях наспех. А если кто на это не согласен? Тех вешать, жечь и убивать нещадно. Насильно крещены 100 000 мавров. Отсрочку только Брамимонде дали. Пусть в милый край французский едет с Карлом. И добровольной христианкой станет. Ночь миновала, ясный день настал. Все башни в Сарагосе занял Карл. Он 1000 бойцов оставил там. Чтоб город от врага оберегать. Повел король назад свои войска. С собой в дорогу Брамимонду взял. Добра он ей желает, а не зла. В обратный путь идет, ликуя, рать. Нарвана ей ворота отперла. Вот Карл вступил в Бордо, преславный град. Он золотом наполнил Алифан. Святому Северину даровал. Там пилигримы видят этот дар. Карл переплыл Жеронду на судах. До Блер-Оланда он сопровождал. И Оливье был отвезен туда. И с ним Турпин, воитель и прилад. В 3 мраморных гробах они лежат. Святой Роман хранит их бренный прах. Поручен он господним именам. Помчался Карл по долам, по горам. До Ахена нигде не отдыхал. Лишь у дворца сошел со скакуна. Едва король достиг своих палат. Судей велел он отовсюду звать. Шлют их все области и племена. Саксонский, Фриский, Алиманский край. Нормандия, Бургундия, Британь. Мудрейших же, французская страна. Недолго гонял он уждать суда. Карл прибыл из испанского похода. Вернулся в Ахен, свой престольный город. По лестнице взошел он в зал дворцовый.
был Дамыальдой встречен на пороге. Там Алвид. Где Роланд, отважный воин? Что клятву дал назвать меня женою? Король в унынии и великой скорби. Рвет бороду свою и плачет горько. Сестра, меня спросили вы о мертвом. Я вам воздам за миною достойной. То, первый мой вассал и сын Людовик. Наследник всех моих земель и трона. Она в ответ. Мне странно это слово. Да не попустят бог с небесным санмом. Чтоб я жила, коль нет Роланда больше. Пред Карлом дама, побледнев, простерлась. Она мертва, помилуй Альду, боже. Скорбы-то не и французские бароны. Она скончалась, нет прекрасной Альды. Но мыслит Карл, что дама, без сознания. Над нею, сострадая, он заплакал. Ее приподнял, на ноги поставил. Она к его плечу челом припала. Тут Карл видел, что она скончалась. За ней 4 графинь прислал он. И тело в женский монастырь отправил. Над нею там всю ночь псалмы читали. Зарыли гроб в алтаря во храме. Большую честь воздал ей император. В престольный Ахен прибыл вновь король. В оковах там изменник гонел он. На площади стоит перед дворцом. К столбу привязан дворный Карла он. Прикручен крепко за руки ремнем. Бьют и бичами, и дубим его. Не заслужил он участи иной. Пускай суда предатель в муках ждет. Написано в одной старинной жести, что Карл созвал людей из всех уделов. На суд собрал их в Ахинской капелле. Сошлись они в господний праздник светлый. В день Божьего барона, в день Сильвестров. Дабы воздать по совести и чести. Злодею гонял он за измену. Карл привести велел его немедля. Сеньеры и бароны молвил Карл точка. Вот гонял он на суд явился ваш. Со мной он ходил в испанский край. Сгубил 20-тысячную рать. Из-за него погибли и Роланд. И Оливье, что был учтив и храбр. Он пэров предал маврам, деньги взял. Ответил Ганелан. Не стану лгать. Лишил меня моих сокровищ граф. Вот я Роланду смерти и желал. Нельзя изменой это называть. Бароны молвят. Суд решит, кто прав. Предстал суду и Карлу Ганелан. Он свеж лицом, на вид и смелый горд. Вот был бы удалец, будь честен он. Бросает на собравшихся он взор. Стоит с ним 30 родичей его. Суду он громко говорит потом. Бароны, да хранит вас всех Господь. Ходил я с императором в поход. Ему был предан телом и душой. Но на меня Роланд замыслил зло. Ко мне жестокой воспылал враждой. На муки и на казнь меня обрек. Послал меня к Марсилию послом. При всех Роланду вызов брошен мой. Его и пэров вызвал я на бой. Всю нашу ссору видел сам король. Я только мстил, и нет измены в том. Бароны молвят. Суд все разберет. Увидел Ганелан, что дело плохо. Зовет он 30 родственников кровных. Один из них над всеми верховодит. То, Пенобель, что из Саранцы родом. Он на язык остер и ловок в споре. А коль дойдет до боя, воин добрый. Граф молвит. Будьте мне в беде оплотом. Не дайте кончить жизнь на месте лобном. А тот ответил. Ничего не бойтесь. Кто здесь о казни вымолвит хоть слово. С тем тотчас я вступлю в единоборство. И дам отвод оружием приговору. Тут нет пред ним граф Ганелан простерся. Сошлись на суд бургунцы и баварцы. Французы, пуатвинцы и нормандцы. Есть там саксанцы, есть и алиманы. Всех судей остальных авернцы мягче. Жестокий страх им Пенобель внушает. Все говорят. Покончим с этой тяжбой. Оставим суд, пойдем попросим Карла. Чтоб Ганелону дал король пощаду. И тот ему опять слугою станет. Погиб Роланд и не придет обратно. Не воскресить его сребром или златом. От поединка проку будет мало. Так мыслят все, кто там на суд собрался. Один Тьерри, брат Жофруа, иначе. Вот судьи к императору пришли. И молвят. Мы решили вас просить. Чтоб Ганелона пощадили вы. Он будет впредь вам ревностно служить. Он знатен родом, жальтесь же над ним. Ведь все равно племянник ваш погиб. Златой казной его не воскресить. Король ответил. Все вы подлецы. Увидел Карл, оставлен всеми он. Нахмурил брови и поник челом. Стал от тоски и горя сам не свой. Вдруг предстает Тьерри пред королем. Тоже фруанжуется брат меньшой. Он строен, худощав и быстро ног. Кудремичерен, смугловат лицом. А ростом и немал, и невысок. Учтиво Карлу молвил он. Сеньер. Умерить постарайтесь вашу скорбь. Вы знаете. Вам предан весь наш род. И я, как предки, вам служить готов. Да, а чем Роланд обидеть мог? Но кто вам служит, нет вины на том. А Ганелан его на смерть обрек. Нарушил клятву и презрел свой долг. Нарель его. Таков мой приговор. А труп изрежут пусть в куски потом. Подлец не стоит участи иной.
А если кто из родичей его посмеет приговору дать отвод? Я подтвержу свои слова мечом. Все молвят. Рассудил он хорошо. Вот Пенобель пред королем предстал. Велик он ростом, быстр, могучий и храбр. Его удар смертелен для врага. Он молвил. Воля ваша, государь. Пусть понапрасну судьи не кричат. Я слышал, что Тьерри изрек сейчас. И докажу мечом, что он не прав. С тем он свою перчатку Карлу дал. Король спросил. А кто заложник ваш? Тот три десятка родичей призвал. Король велел под стражей их держать. Своих взамен представить обещал. Тьерри увидел, бой не за горами. Вручил он Карлу правую перчатку. Тот взял, своих заложников назначил. Четыре Карлу велел скамьи поставить. Пусть сядут там противники до схватки. Чел суд законным бой единогласно. Аж я дачанин споры все уладил. Бойцы коней и брони просят дать им. Как только бой судом дозволен был. К обедне в храм отправились враги. Покаялись во всех грехах своих. И вклад большой внесли в монастырь. Вернулись вместе к королю они. Надели шпоры на ноги бойцы. В надежные доспехи облеклись. Ремнями подвязали шишаки. На пояса привесили мечи. Взял каждый свой четырехвольный щит. Копье в руках у каждого из них. И слуги скакунов им подвели. Вокруг 100 000 рыцарей скорбит. Роланд им дорог, жалко им Тьерри. Ведь знает только Бог, кто победит. Под Ахеном обширное есть поле. Отправились туда враги для боя. Могучие и неустрашимы оба. Их скакуны легкие и быстро ноги. Бароны шпарят, отпускают повод. Друг другу что есть сил удар наносят. Раздроблены щиты, пробиты брони. Подпруги рвутся, исползают седла. С коней на землю валятся бароны. 100 000 человек глядят и стонут. Бойцы на землю рухнули с седла. Но тут же встали на ноги опять. Проворен Пенобель, могучий яр. Друг к другу поединщики спешат. Меч с золотым эфесом каждый взял. Клинки о шлемы крепкие звенят. Ударом отвечают на удар. Скорбят французы, плачет Карл, молясь. О Господи, дай правде воссиять. Тьерри, сдавайся. Пенобель кричит. И я вассалом сделаюсь твоим. Отдам тебе владения свои. Лишь Ганелона с Карлом помири. Тьерри в ответ. Об этом помолчи. Я был бы низок, если бы уступил. Один Господь нас может рассудить. Тьерри кричит точка. Ты, доблестный барон. Могуч, сложен на славу и высок. Известно всем, что ты вассал лихой. Сдавайся мне, сопротивляться будешь. И короля я помирю с тобой. А Ганелона не спасет ничто. Неслыханную казнь ты терпи тут. Ответил Пенобель. Не дай Господь. За родичей стоять, мой долг прямой. Вовек не уклонюсь я от него. Уж лучше гибель, чем такой позор. И вот удары зазвенели вновь. По шлему золотому бьет клинок. Взлетают к небу искры и огонь. Теперь никто не разведет врагов. Их поединок только смерть прервет. Могучий ловок Пенобель Саранский. В шлем провансальский он врага ударил. От искр на поле запылали травы. Так метко Пенобель свой меч направил. Что расколол он на Тьерри забрало. Клинок раз и к ему шишак с размаху. И лоб, и щеку правую поранил. До живота насквозь прорезал панцирь. Но спас Тьерри от гибели Создатель. Тьерри увидел, ранен он в лицо. Стекает на траву из раны кровь. По голове врага ударил он. И да забрала шлем Расык на нем. Из раны на земь вывалился мозг. Пал Пенобель, издав последний вздох. Закончился ударом этим бой. Кричат французы. Суд свершил Господь. Повешены должны быть Ганелон. И 30 поручителей его. Бой кончен, поле за Тьерри осталось. Как победитель, он предстал пред Карлом. И с ним 4 знатные вассала. Анжуец Жофруа, Неман Баварский. Гильем из Блери граф Ажье дачанин. Тьерри в объятия принял император. Стер кровь с него плащом на горностаях. Плащ отшвырнул, в другой облегся сразу. С Тьерри доспехи осторожно сняли. На мула он арабского посажен. И в город с ликованием отправлен. Вот возвратились все на площадь в Ахен. А там уже виновных ждет расправа. Эс заявает Карл баронов на совет. Как поступить с задержанными мне? За родича они пришли радить. В залог их нам оставил Пенобель. Французы отвечают. Всех на рель. Наместнику Бобрюну Карл велел. Ступай и всех задержанных повесь. Клянусь седою бородой моей. Коль хоть один сбежит, тебе конец. Исполню все, Бобрюн ему в ответ. 100 стражей силой тащат их на смерть. На казнь пошло их 30 человек. Предатель губит всех, себя, друзей. Единодушно порешили судьи. Баварцы, пуатвинцы и бургундцы. Бретонцы и особенно французы. Чтоб Ганелон погиб в жестоких муках. Вот к четырем коням злодей прикручен.
привязан крепко за ноги и руки. А кони эти дикие и могучие. Четыре стража отпускают узды. Летят по лугу кони, что есть духу. На все четыре стороны несутся. У Ганелона жилы растянулись. Оторвались конечности от трупа. Трава от крови покраснела густо. Он умер смертью пленника и труса. Изменой да не хвалится преступник. Возмездие свершил король наш славный. К себе своих прилатов он иззывает. Французов, алиманов и баварцев. С собой привез я полонянку Вахин. Ее здесь долго вере поучали. Крещение она принять желает. Чтоб спас ее от вечных мук Создатель. Все молвят. Восприемниц ей назначьте. Двух знатных дам и добрых христианок. У ахинских ключей народ собрался. И в них крестилась королева Мавров. И восприяла имя Юлианы. И добровольно христианкой стала. Когда король свой правый суд закончил. И гнев излил, и сердце успокоил. И приняла крещение Брамимонда. День миновал и ночь настала снова. Вот Карл под сводом спальни лег на ложе. Но Гавриил к нему не спослан Богом. Карл, собирай без промедления войско. И в Берскую страну иди походом. Венв, город короля Вивьена Стольный. Языческой ратью он обложен. Ждут христиане от тебя подмоги. Но на войну идти король не хочет. Он молвит. Боже, сколь мой жребий горек. Рвет бороду седую, плачет скорбно. Вот жести и конец. Туральт умолкнул.